За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам, не славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас. Наливай и пей. Андрей, здравия, я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами. Чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем, добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам. Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную помощь. Светлана Левина, как оберечься от вышек, их только больше становится. Понимаете, Светлана, что любая проблема, созданная этой системой, абсолютно любая, любой кризис, вышки, экология, все зависит непосредственно от теми, кто управляет государством, в конечном счете миром. Это одна проблема вытекает из другой. Проблемы питания, чем нас кормят, проблемы тех самых вышек. Конкретно я не вижу большой угрозы от вышек. Любой мало-мало понимающий в том, как можно с помощью этих вышек что-то сделать с человечеством. Эти вышки должны стоять не менее 300 метров друг от друга и потребуют колоссальной энергии, чтобы их там включить и как-то чего-то воздействовать, если вы об этом. Это очередное уловки, опять же, система отвлечения внимания на какую-то проблему не столь важной, которая является сейчас. Анатолий Бондаренко. Должно ли сегодня добро быть с кулаками? Почему именно сегодня, мне не совсем понятно. Добро всегда должно быть с кулаками. Смотря что вы под этим подразумеваете. Шаман сказал: не нападай. У сварога всегда меч при себе и опущен острием вниз. То есть у кого-то, если даже возникнет желание какое-либо, то есть меч есть, но он опущен к земле только для обороны. Не нападай. Не будет обороны, не будет убийства вольного или невольного. Ольга Попова. Андрей, добрый день. Какие ваши планы после похода? Как вы понимаете народовластие действия? Сейчас идет подмена понятий во всем. В то же самом народовластие. Одна из партий уже прямо поставила знак на равно между своей партией и народовластием. Народовластие – это сознание. Живите по совести, как сказал Алексей Федоров из Дмитриевки. Жить по совести. Даже жить по совести в данной ситуации не подходит. Подмена даже совести происходит. Подмена во всем. В этом и есть трудность борьбы с системой. Не борьбы, я борьбой никогда не занимался в каком-то плане. Я противостою. И смотрю, уже многие раскрученные блогеры просто не то, что там копируют, но поприсваивали себе то, что я когда-либо говорил, не делая отсылок. Это не какая-то недооцененность или обида. Это, я говорю то, о чем я говорю простыми словами. Так что народовластие в действии – это когда каждый человек не будет пассивен. Это, естественно, это нужно будет только на первых порах при становлении нового государства, коль уж оно вам так необходимо.
невозможно изменить разово, там, за 1 год или за десятилетие. Зависимость от экономики, политики, геополитики. То, что насаждалось тысячелетиями, вы не измените разово. Я об этом уже говорил. Резкий переход приведет только к большим жертвам. Выброс энергии приведет к выбросу сопутствующих энергий, к которым человечество просто не готово, не сможет с ними справиться. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Лида Гончарова: Андрей, будь здрав, надеюсь, с тобой все хорошо. Со мной все хорошо, с нами все плохо. Оксана: здравия, Андрей, какая помощь вам необходима? Ну, по поводу материальной помощи, на моем канале Объединение равных в закрепленном комментарии закреплена карта Лукьянов А, это я. Доступ к каналу вообще имело 7 человек, сейчас я этот доступ ограничил. Возникают мысли просто об удалении канала. Не из-за каких-то там преследований или еще чего-либо. Ну, я не вижу таковой его важной такой необходимости существования. У нас много сейчас на просторах интернета разных гуру, учителей, пророков. Ну, как они, видимо, себя считают. Но не без вашей помощи, опять же. Медные трубы, какая-то поддержка. Народ доведен до такого состояния, что уже готовы верить во что угодно. Ну, это глупо. У одних просто вот глава государства, да, Российской Федерации, это вот камень преткновения всех бед. Беда в нас. Я говорю, что если завтра придет, как бы то ни было, другой человек, и что? Он придет уже образованный, наученный этим обществом, этим социумом. А Россия, она как лакмус была на протяжении многих тысячелетий всего плохого и хорошего. Ну, плохое, как известно, проще привить, проще заставить, поэтому жить. Сейчас, когда люди мне говорят, я честно живу, мы нечестно живем, все нечестно живем. Мы играем честно по правилам нечестной игры. Вот и все. Мы честно работаем в каких-нибудь сетевых магазинах, не крадем же, честно продаем низкокачественные продукты таким же гражданам, честно оказываем низкопробные услуги. Ну, не думаю, что это стоит. Система развития там, кто умеет думать, не глубоко копать, а тому все понятно. Андрей, доброго времени суток. Вот ты пришел в Москву, что дальше? Пришел не я, придем мы. И все. И все. Я уже говорил, что
У Александра, да, миссия была по поводу изгнания демона из Путина. Для меня это всего лишь этап, и не только для меня. Главная цель – это оздоровление нашего сознания, понимание всего происходящего. И до того самого здорового общества, о котором Александр говорил уже, Сашка наш, ну, если быстро идти, то за 100 лет дойдем. А вот это вот, то есть, то к чему по большому счету стремится больше масса, да, населения, то есть, ну, сытость какая-то, обеспеченность, защищенность, этого достичь можно в течение буквально 50 лет. 50-5-10. Не все так просто. Все, опять же говорю, зависит от того, кого вы прочите в главы государства. Сейчас вообще, ну, для меня это цирк. Христиане, коммунисты, ну, это такой абсурд, что я отрицательно отношусь к коммунистам, нынешним коммунистам. Последние коммунисты, ну, были расстреляны, наверное, в годах в 30-х. Тоже пропитанные там идеологией, одурманенной идеологией какой-то. Ну, потом они стали тоже лишними. Ну, а потом все, что произошло, оно произошло не разово. Я говорю, опять же, вы изучайте вопросы, и вы найдете там ответы. А социальную защищенность, еще какие-то блага, да, так скажем, государства, которые государство обязано предоставить каждому гражданину. Но это можно при любом политическом строе устроить. Для меня кажется, что это просто, когда люди, действительно любящие свою родину, придут к власти, они решат эти проблемы. Правда, с нами какие могут быть вопросы? Люди борются за вольный воздух, за нашу свободу. Еще раз повторяю, я ни с кем не борюсь. Борьба – это возня нанайских мальчиков в конечном итоге. Себя победить можно, призывать к борьбе других – это бессмысленно. Я так считаю. Я противостою. Противостою во всех направлениях. Я с детства такой, мне это неудобно очень, крайне неудобно. Рая Пилецкая, Андрей, добрый день. Есть ли у вас информация? Ну, это устаревшая информация. Виктор Алексеевич досиживает уже практически свой срок за организацию. У меня один вопрос, как повторно мы могли осудить по одной и той же статье. Сейчас я смотрю, публичные мероприятия проводятся, опять тем же, кому можно, но это опять же наши левые партии. Ну, естественно, партия власти. Лидер мира 19 сентября, идем на выборы, только вместе мы сможем победить. Ну, это выбор каждого, за кого идти, куда идти. Я, скорее всего, не смогу. У меня до сих пор временное удостоверение. Да и, ну, смысл, если бы даже я и пошел, я бы пошел вон за парикмахера, проголосовал. Там, кто не в курсе, Сергей Зверев у нас там борется за экологию, вернулся в Бурятию, ну и решил там Байкал, видимо, причесать да постричь. Его там, без него есть там кому стричь. Ну, я несерьезно к этому, конечно, всем отношусь. И опять же, я говорю, экология, прочие какие-то проблемы, это все стоит во главе государства. Как государство будет решать эти проблемы, когда оно начнет их решать, тогда они будут решены. А то, что там какая-то партия зеленых где-то чего-то там, ну, это, не знаю, отмывание денег, все как всегда. Как главный у нас Greenpeace, ну, та же самая мафия.
Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Бобрицкий Анатолий. Андрей, здравия тебе. Есть вопрос, как ты относишься к шаману Александру? Не совсем понятен вопрос. То есть какой вы ответ хотите услышать? Положительно, отрицательно? Если бы относился к нему отрицательно, я бы не пришел к нему на трассу в июле месяце 2019 года, в июне, в конце июня. Я его всячески поддерживаю. То, что внутри наших там отношений, о правоте, неправоте каких-то его действий, я это оставлю для себя и конкретно лично для него. Не все можно выносить, мне кажется, на всеуслышание и на все осуждения, тем более в таком месте, как YouTube или еще где-то. У меня такое мнение. Положительно я отношусь к Сашке. Это человек бессеребренник. Когда вот возникли там вопросы по поводу обеления там Бором там или еще чего-то, те, кто ближе, там в уши напели. И это не ко мне вопросы, мне это вообще не интересно, вся эта денежная, то, что там происходило, и опять же насаждение под идеи, опять же там политически подкованных у нас там граждан. Куда они потом все подевались, это вопросы все к ним. Какую помощь они им пытались там оказать или оказывали, помощи никакой не было. То есть, если кто-то где-то чего-то упоминает, да, опять те же блогеры раскрученные, просто я видел, какое количество каналов появилось и, так скажем, раскрутилось за счет одного только слова «шаман» в период с 19 по 20 год. Это просто вопросы к владельцам всякого рода каналам, к их совести, чести, вообще чистоплотности. По сути, там просто сплетни какие-то перетирают. То, что вы хотите, вам дают. То, что вы хотите, вам всегда дадут. Скандалы, интриги, расследования. Сейчас вот одно время прям гремело это все с этим Моргенштерном. Да меня он не интересует, вот Моргенштерн мне не интересен. Меня интересуют те, кто, это одобряет. А одобрение может происходить вольно, невольно. То есть кто это смотрит, плюется, но тем не менее ты смотришь, ты делаешь ему просмотры, ты слушаешь, то есть даешь раскрутку. Вы думаете о том, что вы делаете. Когда начнете отдавать отчет себе в каждом своем поступку, действию, да, это трудно. Это трудно, несложно. Я не всегда приемлю корень ложь. А в слове сложно, там корень ложь. Думайте. Нина Индиго, все действия твои верны, благодарю, ни о чем не жалею, вместе мы сила. Я лучше буду жалеть о том, что я сделал, чем о том, чего я не сделал. Победа народовластия за нами. Я опять же говорю, я довольно-таки давно стал углубляться в смысл слов. В слове победа есть корень беда. Здесь уже думайте сами по мере своего, так скажем, развития. Мы все разные, умственно, физически. Вот по поводу народовластия. Народовластие — это когда каждый человек будет отдавать должную оценку
своим умственным способностям, физическому развитию, и что он может дать этому обществу, а не требовать. Среднесоциальный уровень, достойный среднесоциальный уровень должен быть доступен для всех, особенно для незащищенных слоев населения. Старики, дети, инвалиды, беременные женщины. Это само собой разумеющееся. А хочешь больше, трудись больше. Трудись на благо того самого общества. Вот и все. Вот оно все народовластие. Естественно, честная выборность. Опять же говорю, когда каждый человек, это опять же на первых порах не будет безучастным к судьбе своего села, деревни, города. А в общем это выливается не безучастное отношение к судьбе своей родины, своей страны. Элиза Яковенко: Андрей, здравствуйте. Не знаю, что делать 19 сентября. Нет оппозиции сейчас. И в то же время не пойти на выборы, значит отдать свой голос ядру. Пойти за кого голосовать. Как победить этих паразитов? Сидя дома, точно ничего не изменишь. Душа болит за свою родину, за народ, который превратился в терпил. Силам в вашем нелегком пути. Благодарю. По поводу выборов я уже сказал, это право решать каждого. Я свое мнение в этих политических партиях уже высказал. Я уже говорил, кто мне передал угрозы. Ну, это левая же партия народная. Так что у меня, я повторяю, даже я здесь, я говорю, у меня был доступ к каналу, был у 7 человек. По моей просьбе писали некоторые комментарии, либо вообще без моего ведома. Сейчас доступ ограничен. И доступ к каналу имею только я. Вы вправе решать сами, что делать 19 сентября. Я говорю, я бы отдал голос, вот, не приемлю бы. Скорее всего, я бы, как делал до этого, я бы пришел, просто проверил в списках, что за меня кто-то где-то не проголосовал уже, и мой голос не ушел кому-то. Вот и все. И намеренно убрали эту графу против всех. Намеренно. То есть, ну, думающие люди, вы, ну, думайте наконец, почему это сделано. То есть, за кого бы вы ни голосовали, вы голосуете за политику Кремля. Вот и все. Непосредственно сейчас, ну что, вот эти выборы в Госдуму. Ну, одним нужно подвинуть других. Но это нужный процесс, как бы я к этому не относился. Это нужный процесс. Изменения в нашем государстве начнутся тогда, когда заработает институт выборов. А вот тех, кого сейчас, ну, получат так или иначе они свои места, нужно будет с них спрашивать в дальнейшем. Не эти популистические там мы вам дадим. Нет. А той самой честности, почему попираются конституционные права. Конституционные права сейчас попираются по закону. Понимаете? Мы примем закон такой-то. Ребята, не надо никакие законы принимать. Их пора просто отменять. Их уже такое количество принято. Их нужно просто отменять. Они уже напринимали себе такое количество законов, благодаря которым и существуют их капиталы. Мне вот все интересно, да, вот эти капиталисты, да, сейчас левые, ну, настолько это все смешно. Мне только остается, что, ну, я улыбаюсь, я смотрю на это. Отвечая даже на, говорю, на какие-то комментарии, я абсолютно не испытываю эмоций. Я не вижу здесь необходимости тратить энергию на случайных, так скажем, залетных. Ну, заблудшие, они есть заблудшие. Так что давать какую-то энергию положительную или отрицательную. Ну, чаще отрицательную, видимо, ждут. Мне это не нужно. Я очень берегу свою энергию. Очень.
Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Меня несколько утомляет людей как бы в теме, так скажем, всех знаек и пытающихся что-либо оспаривать. Я уже неоднократно говорил, за 2 года уже все сказано шаманом, мной, Виктором Алексеевичем Егоровым. Ролики о прошлогоднем походе основной своей массы находятся на канале Виктора Егоров. Смотрите, слушайте, там все есть. И уже о нынешней ситуации в стране и о будущем. Первый вопрос. Триша, Аиша, вопросов нет. Есть огромное уважение, поддержка из Беларуси. Вы делаете все правильно, не только для вашего рода, не только для России. Огромное уважение белорусам, братский народ. Изможденный тоже, без права своего, так скажем, выбора, клановостью. Все как везде. Где-то это более-менее имеет человеческий, как кажется, гражданам облик. Где-то бесчеловечный, как у нас в России. За другие страны, уже, так скажем, независимые, я говорить не буду. Я говорю только о том, что знаю. За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам, не славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас. Наливай и пей. Андрей, здравия. Я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами. Чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем и добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам. Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную помощь. Светлана Левина, как оберечься от вышек, и их только больше становится. Понимаете, Светлана, что любая проблема, созданная этой системой, абсолютно любая, любой кризис, вышки, экология, все зависит непосредственно от теми, кто управляет государством, в конечном счете миром. Это одна проблема вытекает из другой. Проблемы питания, чем нас кормят, проблемы тех самых вышек. Конкретно я не вижу большой угрозы от вышек. Любой мало-мало понимающий в том, как можно с помощью этих вышек что-то сделать с человечеством. Эти вышки должны стоять не менее 300 метров друг от друга и потребуют колоссальной энергии, чтобы их там включить и как-то чего-то воздействовать, если вы об этом. Это очередное уловки
опять же, система отвлечения внимания на какую-то проблему не столь важной, которая является сейчас. Анатолий Бондаренко. Должно ли сегодня добро быть с кулаками? Почему именно сегодня, мне не совсем понятно. Добро всегда должно быть с кулаками. Смотря что вы под этим подразумеваете. Шаман сказал: не нападай. У сварога всегда меч при себе и опущен острием вниз. То есть у кого-то, если даже возникнет желание какое-либо, то есть меч есть, но он опущен к земле только для обороны. Не нападай. Не будет обороны, не будет убийства вольного или невольного. Ольга Попова. Андрей, добрый день. Какие ваши планы после похода? Как вы понимаете народовластие действия? Сейчас идет подмена понятий во всем. В то же самом народовластие. Одна из партий уже прямо поставила знак равно между своей партией и народовластием. Народовластие – это сознание. Живите по совести, как сказал Алексей Федоров из Дмитриевки. Жить по совести. Даже жить по совести в данной ситуации не подходит. Подмена даже совести происходит. Подмена во всем. В этом и есть трудность борьбы с системой. Не борьбы, я борьбой никогда не занимался в каком-то плане. Я противостою. И смотрю, уже многие раскрученные блогеры просто не то, что там копируют, но поприсваивали себе то, что я когда-либо говорил, не делая отсылок. Это не какая-то недооцененность или обида. Это, я говорю то, о чем я говорю простыми словами. Так что народовластие в действии – это когда каждый человек не будет пассивен. Это, естественно, это нужно будет только на первых порах при становлении нового государства, коль уж оно вам так необходимо. Невозможно изменить разово там, за 1 год или за десятилетие. Зависимость от экономики, политики, геополитики. То, что насаждалось тысячелетиями, вы не измените разово. Я об этом уже говорил. Резкий переход приведет только к большим жертвам. Выброс энергии приведет к выбросу сопутствующих энергий, к которым человечество просто не готово, не сможет с ними справиться. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Лида Гончарова. Андрей, будь здрав, надеюсь, с тобой все хорошо. Со мной все хорошо, с нами все плохо. Оксана, здравия, Андрей, какая помощь вам необходима? По поводу материальной помощи, на моем канале Объединение равных в закрепленном комментарии закреплена карта Лукьянов А, это я. Доступ к каналу вообще имело 7 человек, сейчас я этот доступ ограничил.
возникают мысли просто об удалении канала. Не из-за каких-то там преследований или еще чего-либо. Ну, я не вижу таковой его важной такой необходимости существования. У нас много сейчас на просторах интернета разных гуру, учителей, пророков. Ну, как они, видимо, себя считают. Но не без вашей помощи, опять же. Медные трубы, какая-то поддержка. Народ доведен до такого состояния, что уже готовы верить во что угодно. Ну, это глупо. У одних просто вот глава государства, да, Российской Федерации, это вот камень преткновения всех бед. Беда в нас. Я говорю, что если завтра придет, как бы то ни было, другой человек, и что? Он придет уже образованный, наученный этим обществом, этим социумом. А Россия, она как лакмус была на протяжении многих тысячелетий всего плохого и хорошего. Ну, плохое, как известно, проще привить, проще заставить, поэтому жить. Сейчас, когда люди мне говорят, я честно живу, мы нечестно живем, все нечестно живем. Мы играем честно по правилам нечестной игры. Вот и все. Мы честно работаем в каких-нибудь сетевых магазинах, не крадем же, честно продаем низкокачественные продукты таким же гражданам. Честно оказываем низкопробные услуги. Ну, не думаю, что это стоит. Система развития там, кто умеет думать, не глубоко копать, а тому все понятно. Андрей, доброго времени суток. Вот ты пришел в Москву, что дальше? Пришел не я, придем мы. И все. И все. Я уже говорил, что у Александра, да, миссия была по поводу изгнания демона из Путина. Для меня это всего лишь этап, и не только для меня. Главная цель – это оздоровление нашего сознания, понимание всего происходящего. И до того самого здорового общества, о котором Александр говорил уже, Сашка наш, ну, если быстро идти, то за 100 лет дойдем. А вот это вот, то есть, то к чему по большому счету стремится больше масса, да, населения, то есть, ну, сытость какая-то, обеспеченность, защищенность, этого достичь можно в течение буквально 50 лет. 50-5-10. Не все так просто. Все, опять же говорю, зависит от того, кого вы прочите в главы государства. Сейчас вообще, ну, для меня это цирк. Христиане, коммунисты, ну, это такой абсурд, что я отрицательно отношусь к коммунистам, нынешним коммунистам. Последние коммунисты, ну, были расстреляны, наверное, в годах в 30-х. Тоже пропитанные там идеологией, одурманенной идеологией какой-то. Ну, потом они стали тоже лишними. Ну, а потом все, что произошло, оно произошло не разово. Я говорю, опять же, вы изучайте вопросы, и вы найдете там ответы. А социальную защищенность, еще какие-то блага, да, так скажем, государства, которые государство обязано предоставить каждому гражданину. Но это можно при любом политическом строе устроить. Для меня кажется, что это просто, когда люди, действительно любящие свою родину, придут к власти, они решат эти проблемы. Правда, с нами какие могут быть вопросы? Люди борются за вольный воздух, за нашу свободу. Еще раз повторяю, я ни с кем не борюсь.
Борьба это возня нанайских мальчиков в конечном итоге. Себя победить можно, призывать к борьбе других это бессмысленно. Я так считаю. Я противостою. Противостою во всех направлениях. Я с детства такой. Мне это неудобно очень. Крайне неудобно. Рая Пелецкая. Андрей, добрый день. Есть ли у вас информация по Виктору? Ну, это устаревшая информация. Виктор Алексеевич досиживает уже практически свой срок за организацию. У меня один вопрос. Как повторно мы могли осудить по одной и той же статье? Сейчас я смотрю, публичные мероприятия проводятся. Опять тем же, кому можно. Но это опять же наши левые партии. Ну, естественно, партия власти. Лидер мира 19 сентября. Идем на выборы, только вместе мы сможем победить. Ну, это выбор каждого, за кого идти, куда идти. Я, скорее всего, не смогу. У меня до сих пор временное удостоверение. Да и, ну, смысл, если бы даже я и пошел, я бы пошел вон за парикмахера проголосовал. Там, кто не в курсе, Сергей Зверев у нас там борется за экологию, вернулся в Бурятию, ну и решил там Байкал, видимо, причесать да постричь. Его там без него есть там кому стричь. Ну, я несерьезно к этому, конечно, всем отношусь. И опять же, я говорю, экология, прочие какие-то проблемы, это все стоит во главе государства. Как государство будет решать эти проблемы, когда оно начнет их решать, тогда они будут решены. А то, что там какая-то партия зеленых где-то чего-то там, ну, это, не знаю, отмывание денег, все как всегда. Как главный у нас Greenpeace, ну, та же самая мафия. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Бобрицкий Анатолий. Андрей, здравия тебе. Есть вопрос, как ты относишься к шаману Александру? Не совсем понятен вопрос. То есть какой вы ответ хотите услышать, положительно, отрицательно? Если бы относился к нему отрицательно, я бы не пришел к нему на трассу в июле месяце 2019 года, в июне, в конце июня. Я его всячески поддерживаю. То, что внутри наших там отношений, о правоте, неправоте каких-то его действий, ну, я это оставлю для себя и конкретно лично для него. Не все можно выносить, мне кажется, на все услышания и на все осуждения, тем более в таком месте, как YouTube или еще где-то. У меня такое мнение.
положительно я отношусь к Сашке. Это человек бессеребренник. Когда вот возникли там вопросы по поводу обеления там Борона там или еще чего-то, те, кто ближе, там в уши напели. И это не ко мне вопросы, мне это вообще не интересно, вся эта денежная, то, что там происходило, и опять же, насаждение под идеи, опять же, там, политически подкованных у нас там граждан, куда они потом все подевались, ну, это вопросы все к ним. Какую помощь они им пытались там оказать или оказывали, ну, помощи никакой не было. То есть, если кто-то где-то чего-то упоминает, да, опять те же блогеры раскрученные, просто я видел, какое количество каналов появилось и, так скажем, раскрутилось за счет одного только слова «шаман» в период с 19 по 20 год. Ну, это просто вопросы к владельцам всякого рода каналам, к их совести, чести, вообще чистоплотности. По сути, там просто сплетни какие-то перетирают. Ну, то, что вы хотите, вам дают. То, что вы хотите, вам всегда дадут. Скандалы, интриги, расследования. Ну, сейчас вот одно время прям гремело это все с этим Моргенштерном. Да меня он не интересует, вот Моргенштерн мне не интересен. Меня интересуют те, кто, ну, это одобряет. А одобрение может происходить вольно, невольно. То есть, кто это смотрит, но плюется, но тем не менее ты смотришь, ты делаешь ему просмотры, ты слушаешь, то есть даешь раскрутку. Ну, вы думаете о том, что вы делаете. Когда начнете отдавать отчет себе в каждом своем поступку, действию, да, это трудно. Это трудно, несложно. Я не всегда приемлю корень ложь. А в слове сложно, там корень ложь. Думайте. Нина Индиго, все действия твои верны, благодарю, ни о чем не жалею, вместе мы сила. Ну, я лучше буду жалеть о том, что я сделал, чем о том, чего я не сделал. Победа народовластия за нами. Я опять же говорю, я довольно-таки давно стал углубляться в смысл слов. В слове победа есть корень беда. А здесь уже думайте сами по мере своего, так скажем, развития. Мы все разные, умственно, физически. Вот по поводу народовластия. Народовластие — это когда каждый человек будет отдавать должную оценку своим умственным способностям, физическому развитию, и что он может дать этому обществу, а не требовать. Среднесоциальный уровень, достойный среднесоциальный уровень должен быть доступен для всех, особенно для незащищенных слоев населения. Старики, дети, инвалиды, беременные женщины. Это само собой разумеющееся. А хочешь больше, трудись больше. Трудись на благо того самого общества. Вот и все. Вот оно все народовластие. Естественно, честная выборность. Опять же говорю, когда каждый человек, это опять же на первых порах не будет безучастным к судьбе своего села, деревни, города. А в общем это выливается не безучастное отношение к судьбе своей родины, своей страны. Элиза Яковенко, Андрей, здравствуйте. Не знаю, что делать 19 сентября. Нет оппозиции сейчас. И в то же время не пойти на выборы, значит отдать свой голос ядру, пойти за кого голосовать. Как победить этих паразитов? Сидя дома, точно ничего не изменишь. Душа болит за свою родину, за народ, который превратился в терпил. Силам в вашем нелегком пути. Благодарю. И по поводу выборов я уже сказал, это право решать каждого. Я свое мнение о этих политических партиях уже высказал. Я уже говорил, кто мне передал угрозы. Ну, это левая же партия народная. Так что у меня
У меня, я повторяю, даже я здесь, я говорю, у меня был доступ к каналу, было 7 человек, по моей просьбе писали некоторые комментарии, либо вообще без моего ведома. Ну, сейчас доступ ограничен, и доступ к каналу имею только я. Вы вправе решать сами, что делать 19 сентября. Я говорю, я бы отдал голос, вот, не приемлю бы. Скорее всего, я бы, как делал до этого, я бы пришел, просто проверил в списках, что за меня кто-то где-то не проголосовал уже, мой голос не ушел кому-то. Вот и все. И намеренно убрали эту графу против всех. Намеренно. То есть, ну, думающие люди, вы, ну, думайте наконец, почему это сделано. То есть, за кого бы вы ни голосовали, вы голосуете за политику Кремля. Вот и все. Непосредственно сейчас, ну что вот эти выборы в Госдуму? Ну, одним нужно продвинуть других. Но это нужный процесс, как бы я к этому не относился, это нужный процесс. Изменения в нашем государстве начнутся тогда, когда заработает институт выборов. А вот тех, кого сейчас, ну, получат так или иначе они свои места, нужно будет с них спрашивать в дальнейшем. Не эти популистические там мы вам дадим. Нет. О той самой честности, почему попираются конституционные права. Конституционные права сейчас попираются по закону. Понимаете? Мы примем закон такой-то. Ребята, не надо никакие законы принимать. Их пора просто отменять. Их уже такое количество принято. Их нужно просто отменять. Они уже напринимали себе такое количество законов, благодаря которым и существуют их капиталы. Мне вот все интересно, да, вот эти капиталисты, да, сейчас левые, ну, настолько это все смешно. Мне только остается, что, ну, я улыбаюсь, я смотрю на это. Отвечая даже говорю, на какие-то комментарии, я абсолютно не испытываю эмоций. Я не вижу здесь необходимости тратить энергию на случайных, так скажем, залетных. Ну, заблудшие, они есть заблудшие. Так что давать какую-то энергию положительную или отрицательную. Ну, чаще отрицательную, видимо, ждут. Мне это не нужно. Я очень берегу свою энергию. Очень. Всем здравия. Добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Меня несколько утомляют людей, как бы в теме, так скажем, всех знаек и пытающихся что-либо оспаривать. Я уже неоднократно говорил, за 2 года уже все сказано шаманом, мной, Виктором Алексеевичем Егоровым. Ролики о прошлогоднем походе
основной своей массы находятся на канале Виктора Егоров. Смотрите, слушайте, там все есть. И уже о нынешней ситуации в стране и о будущем. Ну, первый вопрос. Триша, Аиша, вопросов нет. Есть огромное уважение, поддержка из Беларуси. Вы делаете все правильно, не только для вашего рода, не только для России. Огромное уважение белорусам, братский народ. Изможденный тоже, без права своего, так скажем, выбора, клановостью. Все как везде. Где-то это более-менее имеет человеческий, как кажется, гражданам облик. Где-то бесчеловечный, как у нас в России. За другие страны, уже, так скажем, независимые, я говорить не буду. Я говорю только о том, что знаю. За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам, не славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас. Наливай и пей. Андрей, здравия. Я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами. Чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем и добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам. Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную помощь. Светлана Левина. Как уберечься от вышек? Их только больше становится. Понимаете, Светлана, что любая проблема, созданная этой системой, абсолютно любая, любой кризис, вышки, экология, все зависит непосредственно от тех, кто управляет государством, в конечном счете миром. Это одна проблема вытекает из другой. Проблемы питания, чем нас кормят, проблемы тех самых вышек. Конкретно я не вижу большой угрозы от вышек. Любой мало-мало понимающий в том, как можно с помощью этих вышек что-то сделать с человечеством. Эти вышки должны стоять не менее 300 метров друг от друга и потребуют колоссальной энергии, чтобы их там включить и как-то чего-то воздействовать, если вы об этом. Это очередное уловки, опять же, система отвлечения внимания на какую-то проблему не столь важной, которая является сейчас. Анатолий Бондаренко. Должно ли сегодня добро быть с кулаками? Почему именно сегодня, мне не совсем понятно. Добро всегда должно быть с кулаками. Смотря что вы под этим подразумеваете. Шаман сказал: не нападай. У сварога всегда меч при себе и опущен острием вниз. То есть у кого-то, если даже возникнет желание какое-либо, то есть меч есть, но он опущен к земле только для обороны. Не нападай. Не будет обороны, не будет убийства вольного или невольного. Ольга Попова. Андрей, добрый день. Какие ваши планы после похода? Как вы понимаете народовластие действия? Сейчас идет подмена понятий во всем. В то же самом народовластие. Одна из партий уже прямо поставила знак на равно между своей партией и народовластием. Народовластие – это сознание. Живите по совести, как сказал
Алексей Федоров из Дмитриевки. Жить по совести. Даже жить по совести в данной ситуации не подходит. Подмена даже совести происходит. Подмена во всем. В этом и есть трудность борьбы с системой. Не борьбы, я борьбой никогда не занимался в каком-то плане. Я противостою. И смотрю, уже многие раскрученные блогеры просто не то, что там копируют, но поприсваивали себе то, что я когда-либо говорил, не делая отсылок. Это не какая-то недооцененность или обида. Это, я говорю то, о чем я говорю простыми словами. Так что народовластие в действии — это когда каждый человек не будет пассивен. Это, естественно, это нужно будет только на первых порах при становлении нового государства, коль уж оно вам так необходимо. Невозможно изменить разово за 1 год или за десятилетие. Зависимость от экономики, политики, геополитики. То, что насаждалось тысячелетиями, вы не измените разово. Я об этом уже говорил. Резкий переход приведет только к большим жертвам. Выброс энергии приведет к выбросу сопутствующих энергий, к которым человечество просто не готово, не сможет с ними справиться. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале «Шаг» в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Лида Гончарова: Андрей, будь здрав, надеюсь, с тобой все хорошо. Со мной все хорошо, с нами все плохо. Оксана: здравия, Андрей, какая помощь вам необходима? По поводу материальной помощи, на моем канале «Объединение равных» в закрепленном комментарии закреплена карта Лукьянов А, это я. Доступ к каналу вообще имело 7 человек, сейчас я этот доступ ограничил. Возникают мысли просто об удалении канала. Не из-за каких-то там преследований или еще чего-либо. Я не вижу как таковой его важной такой необходимости существования. У нас много сейчас на просторах интернета разных гуру, учителей, пророков. Как они, видимо, себя считают. Но не без вашей помощи, опять же. Медные трубы, какая-то поддержка. Народ доведен до такого состояния, что уже готовы верить во что угодно. Это глупо. У одних просто глава государства, Российской Федерации, это камень преткновения всех бед. Беда в нас. Я говорю, что если завтра придет как бы то ни было другой человек, и что? Он придет уже образованный, наученный этим обществом, этим социумом. А Россия, она как лакмус была на протяжении многих тысячелетий всего плохого и хорошего. Плохое, как известно, проще
привить, проще заставить, поэтому жить. Сейчас, когда люди мне говорят, я честно живу, мы нечестно живем, все нечестно живем. Мы играем честно по правилам нечестной игры. Вот и все. Мы честно работаем в каких-нибудь сетевых магазинах, не крадем же, честно продаем низкокачественные продукты таким же гражданам. Честно оказываем низкопробные услуги. Ну, не думаю, что это стоит. Система развития там, кто умеет думать, не глубоко копать, а тому все понятно. Андрей, доброго времени суток. Вот ты пришел в Москву, что дальше? Пришел не я, придем мы. И все. И все. Я уже говорил, что у Александра, да, миссия была по поводу изгнания демона из Путина. Для меня это всего лишь этап, и не только для меня. Главная цель – это оздоровление нашего сознания, понимание всего происходящего. И до того самого здорового общества, о котором Александр говорил уже, Сашка наш, ну, если быстро идти, то за 100 лет дойдем. А вот это вот, то есть, то к чему по большому счету стремится больше масса, да, населения, то есть, ну, сытость какая-то, обеспеченность, защищенность, этого достичь можно в течение буквально 50 лет. 50-5-10. Не все так просто. Все, опять же говорю, зависит от того, кого вы прочите в главы государства. Сейчас вообще, ну, для меня это цирк. Христиане, коммунисты, ну, это такой абсурд, что я отрицательно отношусь к коммунистам, нынешним коммунистам. Последние коммунисты, ну, были расстреляны, наверное, в годах в 30-х. Тоже пропитанные там идеологией, одурманенной идеологией какой-то. Ну, потом они стали тоже лишними. Ну, а потом все, что произошло, ну, произошло не разово. Я говорю, опять же, вы изучайте вопросы, и вы найдете там ответы. А социальную защищенность, еще какие-то блага, да, так скажем, государства, которые государство обязано предоставить каждому гражданину. Но это можно при любом политическом строе устроить. Для меня кажется, что это просто, когда люди, действительно любящие свою родину, придут к власти, они решат эти проблемы. Правда, с нами какие могут быть вопросы? Люди борются за вольный воздух, за нашу свободу. Еще раз повторяю, я ни с кем не борюсь. Борьба – это возня нанайских мальчиков в конечном итоге. Себя победить можно, призывать к борьбе других – это бессмысленно. Я так считаю. Я противостою. Противостою во всех направлениях. Я с детства такой. Мне это неудобно очень. Крайне неудобно. Рая Пелецкая. Андрей, добрый день. Есть ли у вас информация по Виктору? Ну, это устаревшая информация. Виктор Алексеевич досиживает уже практически свой срок за организацию. Ни один вопрос, как повторно мы могли осудить по одной и той же статье. Сейчас я смотрю, публичные мероприятия проводятся, опять тем же, кому можно, но это опять же наши левые партии. Ну, естественно, партия власти. Лидер мира 19 сентября, идем на выборы, только вместе мы сможем победить. Ну, это выбор каждого, за кого идти, куда идти. Я, скорее всего, не смогу. У меня до сих пор
временное удостоверение. Да и, ну, смысл, если бы даже я и пошел, я бы пошел вон за парикмахера проголосовал. Там, кто не в курсе, Сергей Зверев у нас там борется за экологию, вернулся в Бурятию, ну и решил там Байкал, видимо, причесать да постричь. Его там без него есть там кому стричь. Ну, я несерьезно к этому, конечно, всем отношусь. И опять же, я говорю, экология, прочие какие-то проблемы, это все стоит во главе государства. Как государство будет решать эти проблемы, когда оно начнет их решать, тогда они будут решены. А то, что там какая-то партия зеленых где-то чего-то там, ну, это, не знаю, отмывание денег, все как всегда. Как главный у нас Greenpeace, ну, та же самая мафия. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Бобрицкий Анатолий, Андрей, здравия тебе. Есть вопрос, как ты относишься к шаману Александру? Не совсем понятен вопрос. То есть какой вы ответ хотите услышать, положительно, отрицательно? Если бы относился к нему отрицательно, я бы не пришел к нему на трассу в июле месяце 2019 года, в июне, в конце июня. Я его всячески поддерживаю. То, что внутри наших там отношений, о правоте, неправоте каких-то его действий, ну, я это оставлю для себя и конкретно лично для него. Не все можно выносить, мне кажется, на всеуслышание и на все осуждения, тем более в таком месте, как YouTube или еще где-то. У меня такое мнение. Положительно я отношусь к Сашке. Это человек бессеребренник. Когда вот возникли там вопросы по поводу обеления там Борона там или еще чего-то, те, кто ближе, там в уши напели. И это не ко мне вопросы, мне это вообще не интересно, вся эта денежная, то, что там происходило, и опять же, насаждение под идеи, опять же, там, политически подкованных у нас там граждан, куда они потом все подевались, ну, это вопросы все к ним. Какую помощь они пытались там оказать или оказывали, ну, помощи никакой не было. То есть, если кто-то где-то чего-то упоминает, да, опять те же блогеры раскрученные, просто я видел, какое количество каналов появилось и, так скажем, раскрутилось за счет одного только слова «шаман» в период с 19 по 20 год. Ну, это просто вопросы к владельцам всякого рода каналам, к их совести, чести, вообще чистоплотности. По сути, там просто сплетни какие-то перетирают. Ну,
То, что вы хотите, вам дают. То, что вы хотите, вам всегда дадут. Скандалы, интриги, расследования. Ну, сейчас вот одно время прям гремело это все с этим Моргенштерном. Да меня он не интересует, вот Моргенштерн мне не интересен. Меня интересуют те, кто, ну, это одобряет. А одобрение может происходить вольно, невольно. То есть кто это смотрит, но плюется, но тем не менее ты смотришь, ты делаешь ему просмотры, ты слушаешь, то есть даешь раскрутку. Ну, вы думаете о том, что вы делаете. Когда начнете отдавать отчет себе в каждом своем поступку, действию, да, это трудно. Это трудно, несложно. Я не всегда приемлю корень ложь. А в слове сложно там корень ложь. Думайте. Нина Индиго, все действия твои верны, благодарю, ни о чем не жалею, вместе мы сила. Ну, я лучше буду жалеть о том, что я сделал, чем о том, чего я не сделал. Победа народовластия за нами. Я опять же говорю, я довольно-таки давно стал углубляться в смысл слов. В слове победа есть корень беда. Здесь уже думайте сами по мере своего, так скажем, развития. Мы все разные, умственно, физически. Вот по поводу народовластия. Народовластие – это когда каждый человек будет отдавать должную оценку своим умственным способностям, физическому развитию. И что он может дать этому обществу, а не требовать. Среднесоциальный уровень, достойный среднесоциальный уровень должен быть доступен для всех, особенно для незащищенных слоев населения. Старики, дети, инвалиды, беременные женщины. Это само собой разумеющееся. А хочешь больше, трудись больше. Трудись на благо того самого общества. Вот и все. Вот оно все народовластие. Естественно, честная выборность. Опять же говорю, когда каждый человек, это опять же на первых порах не будет безучастным в судьбе своего села, деревни, города. А в общем это выливается не безучастное отношение к судьбе своей родины, своей страны. Элиза Яковенко, Андрей, здравствуйте. Не знаю, что делать 19 сентября. Нет оппозиции сейчас. И в то же время не пойти на выборы, значит отдать свой голос ядру, пойти за кого голосовать. Как победить этих паразитов? Сидя дома, точно ничего не изменишь. Душа болит за свою родину, за народ, который превратился в терпил. Силам в вашем нелегком пути благодарю. И по поводу выборов я уже сказал, это право решать каждого. Я свое мнение о этих политических партиях уже высказал. Я уже говорил, кто мне передал угрозы. Ну, это левая же партия народная. Так что у меня, я повторяю, даже я здесь, я говорю, у меня был доступ к каналу, было у 7 человек. По моей просьбе писали некоторые комментарии, либо вообще без моего ведома. Ну, сейчас доступ ограничен. И доступ к каналу имею только я. Вы вправе решать сами, что делать 19 сентября. Я говорю, я бы отдал голос, вот, неприемлем бы. Скорее всего, я бы, как делал до этого, я бы пришел, просто проверил в списках, что за меня кто-то где-то не проголосовал уже, мой голос не ушел кому-то. Вот и все. И намеренно убрали эту графу против всех. Намеренно. То есть, ну, думающие люди, вы, ну, думайте наконец, почему это сделано. То есть, за кого бы вы ни голосовали, вы голосуете за политику Кремля. Вот и все. Непосредственно сейчас, ну что, вот эти выборы в Госдуму. Ну, одним нужно подвинуть других. Но это нужный процесс, как бы я к этому не относился. Это нужный процесс.
изменения в нашем государстве начнутся тогда, когда у нас заработает институт выборов. А вот тех, кого сейчас получат так или иначе они свои места, нужно будет с них спрашивать в дальнейшем. Не эти популистические там мы вам дадим. Нет. А той самой честности, почему попираются конституционные права. Конституционные права сейчас попираются по закону. Понимаете? Мы примем закон такой-то. Ребята, не надо никакие законы принимать. Их пора просто отменять. Их уже такое количество принято. Их нужно просто отменять. Они уже напринимали себе такое количество законов, благодаря которым и существуют их капиталы. Мне вот все интересно, да, вот эти капиталисты, да, сейчас левые, настолько это все смешно. Мне только и остается, что я улыбаюсь, я смотрю на это. Отвечая даже на какие-то комментарии, я абсолютно не испытываю эмоций. Я не вижу здесь необходимости тратить энергию на случайных, так скажем, залетных. Заблудшие, они есть заблудшие. Так что давать какую-то энергию положительную или отрицательную. Чаще отрицательную, видимо, ждут. Мне это не нужно. Я очень берегу свою энергию. Очень. Всем здравия. Добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, отвечу всем, абсолютно всем. Меня несколько утомляет людей как бы в теме, так скажем, всех знаек и пытающихся что-либо оспаривать. Я уже неоднократно говорил, за 2 года уже все сказано шаманом, мной, Виктором Алексеевичем Егоровым. Ролики о прошлогоднем походе основной своей массы находятся на канале Виктора Егоров. Смотрите, слушайте, там все есть. И уже о нынешней ситуации в стране и о будущем. Первый вопрос. Триша, Аиша, вопросов нет. Есть огромное уважение, поддержка из Беларуси. Вы делаете все правильно, не только для вашего рода, не только для России. Огромное уважение белорусам, братский народ. Изможденный тоже, без права своего, так скажем, выбора, клановостью. Все как везде. Где-то это более-менее имеет человеческий, как кажется, гражданам облик. Где-то бесчеловечный, как у нас в России. За другие страны, уже, так скажем, независимые, я говорить не буду. Я говорю только о том, что знаю. За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам,
славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас. Наливай и пей. Андрей, здравия, я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами. Чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем, добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам. Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную помощь. Светлана Левина, как оберечься от вышек, их только больше становится. Понимаете, Светлана, что любая проблема, созданная этой системой, абсолютно любая, любой кризис, вышки, экология, все зависит непосредственно от теми, кто управляет государством, в конечном счете миром. Это одна проблема вытекает из другой. Проблемы питания, чем нас кормят, проблемы тех самых вышек. Конкретно я не вижу большой угрозы от вышек. Любой мало-мало понимающий в том, как можно с помощью этих вышек что-то сделать с человечеством. Эти вышки должны стоять не менее 300 метров друг от друга и потребуют колоссальной энергии, чтобы их там включить и как-то чего-то воздействовать, если вы об этом. Это очередное уловки, опять же, система отвлечения внимания на какую-то проблему не столь важной, которая является сейчас. Анатолий Бондаренко. Должно ли сегодня добро быть с кулаками? Почему именно сегодня, мне не совсем понятно. Добро всегда должно быть с кулаками. Смотря что вы под этим подразумеваете. Шаман сказал: не нападай. У сварога всегда меч при себе и опущен острием вниз. То есть у кого-то, если даже возникнет желание какое-либо, то есть меч есть, но он опущен к земле только для обороны. Не нападай. Не будет обороны, не будет убийства вольного или невольного. Ольга Попова. Андрей, добрый день. Какие ваши планы после похода? Как вы понимаете народовластие действия? Сейчас идет подмена понятий во всем. В то же самое народовластие. Одна из партий уже прямо поставила знак равно между своей партией и народовластием. Народовластие – это сознание. Живите по совести, как сказал Алексей Федоров из Дмитриевки. Жить по совести. Даже жить по совести в данной ситуации не подходит. Подмена даже совести происходит. Подмена во всем. В этом и есть трудность борьбы с системой. Не борьбы, я борьбой никогда не занимался в каком-то плане. Я противостою. И смотрю, уже многие раскрученные блогеры просто не то, что там копируют, но поприсваивали себе то, что я когда-либо говорил, не делая отсылок. Это не какая-то недооцененность или обида. Это, я говорю то, о чем я говорю простыми словами. Так что народовластие в действии – это когда каждый человек не будет пассивен. Это, естественно, это нужно будет только на первых порах при становлении нового государства, коль уж оно вам так необходимо. Невозможно изменить разово за 1 год или за десятилетие. Зависимость от экономики, политики, геополитики,
То, что насаждалось тысячелетиями, вы не измените разово. Я об этом уже говорил. Резкий переход приведет только к большим жертвам. Выброс энергии приведет к выбросу сопутствующих энергий, к которым человечество просто не готово, не сможет с ними справиться. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Лида Гончарова: Андрей, будь здрав, надеюсь, с тобой все хорошо. Со мной все хорошо, с нами все плохо. Оксана: здравия, Андрей, какая помощь вам необходима? Ну, по поводу материальной помощи, на моем канале Объединение равных, в закрепленном комментарии закреплена карта Лукьянов А, это я. Доступ к каналу вообще имело 7 человек, сейчас я этот доступ ограничил. Возникают мысли просто об удалении канала. Не из-за каких-то там преследований или еще чего-либо. Ну, я не вижу таковой его важной такой необходимости существования. У нас много сейчас на просторах интернета разных гуру, учителей, пророков. Ну, как они, видимо, себя считают. Но не без вашей помощи, опять же. Медные трубы, какая-то поддержка. Народ доведен до такого состояния, что уже готовы верить во что угодно. Ну, это глупо. У одних просто вот глава государства, да, Российской Федерации, это вот камень преткновения всех бед. Беда в нас. Я говорю, что если завтра придет, как бы то ни было, другой человек, и что? Он придет уже образованный, наученный этим обществом, этим социумом. А Россия, она как лакмус была на протяжении многих тысячелетий всего плохого и хорошего. Ну, плохое, как известно, проще привить, проще заставить, поэтому жить. Сейчас, когда люди мне говорят, я честно живу, мы нечестно живем, все нечестно живем. Мы играем честно по правилам нечестной игры. Вот и все. Мы честно работаем в каких-нибудь сетевых магазинах, не крадем же, честно продаем низкокачественные продукты таким же гражданам, честно оказываем низкопробные услуги. Ну, не думаю, что это стоит. Система развития там, кто умеет думать, не глубоко копать, а тому все понятно. Андрей, доброго времени суток. Вот ты пришел в Москву, что дальше? Пришел не я, придем мы. И все. И все. Я уже говорил, что у Александра, да, миссия была по поводу изгнания демона из Путина.
Для меня это всего лишь этап, и не только для меня. Главная цель – это оздоровление нашего сознания, понимание всего происходящего. И до того самого здорового общества, о котором Александр говорил уже, Сашка наш, ну, если быстро идти, то за 100 лет дойдем. А вот это вот, то есть, то к чему по большому счету стремится больше масса, да, населения, то есть, ну, сытость какая-то, обеспеченность, защищенность, этого достичь можно в течение буквально 50 лет. 50-5-10. Не все так просто. Все, опять же говорю, зависит от того, кого вы прочите в главы государства. Сейчас вообще, ну, для меня это цирк. Христиане, коммунисты, ну, это такой абсурд, что я отрицательно отношусь к коммунистам, нынешним коммунистам. Последние коммунисты, ну, были расстреляны, наверное, в годах в 30-х. Тоже пропитанные там идеологией, одурманенной идеологией какой-то. Ну, потом они стали тоже лишними. Ну, а потом все, что произошло, оно произошло не разово. Я говорю, опять же, вы изучайте вопросы, и вы найдете там ответы. А социальную защищенность, еще какие-то блага, да, так скажем, государства, которые государство обязано предоставить каждому гражданину. Но это можно при любом политическом строе устроить. Для меня кажется, что это просто, когда люди, действительно любящие свою родину, придут к власти, они решат эти проблемы. Правда, с нами какие могут быть вопросы? Люди борются за вольный воздух, за нашу свободу. Еще раз повторяю, я ни с кем не борюсь. Борьба – это возня нанайских мальчиков в конечном итоге. Себя победить можно, призывать к борьбе других – это бессмысленно. Я так считаю. Я противостою. Противостою во всех направлениях. Я с детства такой, мне это неудобно очень, крайне неудобно. Рая Пилецкая. Андрей, добрый день. Есть ли у вас информация по Виктору? Ну, это устаревшая информация. Виктор Алексеевич досиживает уже практически свой срок за организацию. У меня один вопрос, как повторно мы могли осудить по одной и той же статье. Сейчас я смотрю, публичные мероприятия проводятся, опять тем же, кому можно, но это опять же наши левые партии. Ну, естественно, партия власти. Лидер мира 19 сентября, идем на выборы, только вместе мы сможем победить. Ну, это выбор каждого, за кого идти, куда идти. Я, скорее всего, не смогу. У меня до сих пор временное удостоверение. Да и, ну, смысл, если бы даже я и пошел, я бы пошел вон за парикмахера проголосовал. Там, кто не в курсе, Сергей Зверев у нас там борется за экологию, вернулся в Бурятию, ну и решил там Байкал, видимо, причесать да постричь. Его там, без него есть там кому стричь. Ну, я несерьезно к этому, конечно, всем отношусь. И опять же, я говорю, экология, прочие какие-то проблемы, это все стоит во главе государства. Как государство будет решать эти проблемы, когда оно начнет их решать, тогда они будут решены. А то, что там какая-то партия зеленых где-то чего-то там, ну, это, не знаю, отмывание денег, все как всегда. Как главный у нас Greenpeace, ну, та же самая мафия.
Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Бобрицкий Анатолий. Андрей, здравия тебе. Есть вопрос, как ты относишься к шаману Александру? Не совсем понятен вопрос. То есть какой вы ответ хотите услышать? Положительно, отрицательно? Если бы относился к нему отрицательно, я бы не пришел к нему на трассу в июле месяце 2019 года, в июне, в конце июня. Я его всячески поддерживаю. То, что внутри наших там отношений, о правоте, неправоте каких-то его действий, ну, я это оставлю для себя и конкретно лично для него. Не все можно выносить, мне кажется, на все услышания и на все осуждения, тем более в таком месте, как YouTube или еще где-то. У меня такое мнение. Положительно я отношусь к Сашке. Это человек бессеребренник. Когда вот возникли там вопросы по поводу обеления, там Борон, там или еще чего-то. Те, кто ближе, там в уши напели. И это не ко мне вопросы, мне это вообще не интересно, вся эта денежная, то, что там происходило, и опять же, насаждение под идеи, опять же, там, политически подкованных у нас там граждан. Куда они потом все подевались, ну, это вопросы все к ним. Какую помощь они пытались там оказать или оказывали, ну, помощи никакой не было. То есть, если кто-то где-то чего-то упоминает, да, опять те же блогеры раскрученные, просто я видел, какое количество каналов появилось и, так скажем, раскрутилось за счет одного только слова «шаман» в период с 19 по 20 год. Ну, это просто вопросы к владельцам всякого рода каналам, к их совести, чести, вообще чистоплотности. По сути, там просто сплетни какие-то перетирают. Ну, то, что вы хотите, вам дают. То, что вы хотите, вам всегда дадут. Скандалы, интриги, расследования. Ну, сейчас вот одно время прям гремело это все с этим Моргенштерном. Да меня он не интересует, вот Моргенштерн мне не интересен. Меня интересуют те, кто, ну, это одобряет. А одобрение может происходить вольно, невольно. То есть кто это смотрит, но плюется, но тем не менее ты смотришь, ты делаешь ему просмотры, ты слушаешь, то есть даешь раскрутку. Ну, вы думаете о том, что вы делаете. Когда начнете отдавать отчет себе в каждом своем поступку, действию, да, это трудно. Это трудно, несложно. Я не всегда приемлю корень ложь. А в слове сложно там корень ложь. Думайте. Нина Индиго, все действия твои верны, благодарю, ни о чем не жалею, вместе мы сила. Ну, я лучше буду жалеть о том, что я сделал, чем о том, чего я не сделал. Победа народовластия за нами. Я опять же говорю, я довольно-таки давно стал углубляться в смысл слов. В слове победа есть корень беда.
Здесь уже думайте сами по мере своего, так скажем, развития. Мы все разные, умственно, физически. Вот по поводу народовластия. Народовластие – это когда каждый человек будет отдавать должную оценку своим умственным способностям, физическому развитию, и что он может дать этому обществу, а не требовать. Среднесоциальный уровень, достойный среднесоциальный уровень должен быть доступен для всех, особенно для незащищенных слоев населения. Старики, дети, инвалиды, беременные женщины. Это само собой разумеющееся. А хочешь больше, трудись больше. Трудись на благо того самого общества. Вот и все. Вот оно все народовластие. Естественно, честная выборность. Опять же говорю, когда каждый человек, это опять же на первых порах не будет безучастным в судьбе своего села, деревни, города. А в общем это выливается не безучастное отношение к судьбе своей родины, своей страны. Элиза Яковенко. Андрей, здравствуйте. Не знаю, что делать 19 сентября. Нет оппозиции сейчас. И в то же время не пойти на выборы, значит отдать свой голос ядру, пойти за кого голосовать. Как победить этих паразитов? Сидя дома, точно ничего не изменишь. Душа болит за свою родину, за народ, который превратился в терпил. Силам в вашем нелегком пути. Благодарю. И по поводу выборов я уже сказал, это право решать каждого. Я свое мнение о этих политических партиях уже высказал. Я уже говорил, кто мне передал угрозы. Ну, это левая же партия народная. Так что у меня, я повторяю, даже я здесь, я говорю, у меня был доступ к каналу, был у 7 человек. По моей просьбе писали некоторые комментарии, либо вообще без моего ведома. Сейчас доступ ограничен. И доступ к каналу имею только я. Вы вправе решать сами, что делать 19 сентября. Я говорю, я бы отдал голос, вот, не приемлю бы. Скорее всего, я бы, как делал до этого, я бы пришел, просто проверил в списках, что за меня кто-то где-то не проголосовал уже, и мой голос не ушел кому-то. Вот и все. И намеренно убрали эту графу против всех. Намеренно. То есть, ну, думающие люди, вы, ну, думайте наконец, почему это сделано. То есть, за кого бы вы ни голосовали, вы голосуете за политику Кремля. Вот и все. Непосредственно сейчас, ну что, вот эти выборы в Госдуму. Ну, одним нужно продвинуть других. Но это нужный процесс, как бы я к этому не относился. Это нужный процесс. Изменения в нашем государстве начнутся тогда, когда заработает институт выборов. А вот тех, кого сейчас, ну, получат так или иначе они свои места, нужно будет с них спрашивать в дальнейшем. Не эти популистические там мы вам дадим. Нет. О той самой честности. Почему попираются конституционные права. Конституционные права сейчас попираются по закону. Понимаете? Мы примем закон такой-то. Ребята, не надо никакие законы принимать. Их пора просто отменять. Их уже такое количество принято. Их нужно просто отменять. Они уже напринимали себе такое количество законов, благодаря которым и существуют их капиталы. Мне вот все интересно, да, вот эти капиталисты, да, сейчас левые, ну, настолько это все смешно. Мне только остается, что, ну, я улыбаюсь, я смотрю на это. Отвечая даже говорю, на какие-то комментарии, я абсолютно не испытываю эмоций. Я не вижу здесь необходимости тратить энергию на случайных, так скажем, залетных. Ну, заблудшие, они есть заблудшие. Так что
давать какую-то энергию, положительную или отрицательную. Ну, чаще отрицательную, видимо, ждут. Мне это не нужно, я очень берегу свою энергию, очень. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Меня несколько утомляет людей как бы в теме, так скажем, всех знаек и пытающихся что-либо оспаривать. Я уже неоднократно говорил, за 2 года уже все сказано шаманом, мной, Виктором Алексеевичем Егоровым. Ролики о прошлогоднем походе основной своей массы находятся на канале Виктора Егоров. Смотрите, слушайте, там все есть. И уже о нынешней ситуации в стране и о будущем. Ну, первый вопрос. Триша, Аиша, вопросов нет. Есть огромное уважение, поддержка из Беларуси. Вы делаете все правильно, не только для вашего рода, не только для России. Огромное уважение белорусам, братский народ. Изможденный тоже, без права своего, так скажем, выбора, клановостью. Все как везде. Где-то это более-менее имеет человеческий, как кажется, гражданам облик. Где-то бесчеловечный, как у нас в России. За другие страны, уже, так скажем, независимые, я говорить не буду. Я говорю только о том, что знаю. За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам, не славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас. Наливай и пей. Андрей, здравия. Я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами. Чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем и добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам. Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную помощь. Светлана Левина, как оберечься от вышек, их только больше становится. Понимаете, Светлана, что любая проблема, созданная этой системой, абсолютно любая, любой кризис, вышки, экология, все зависит непосредственно от теми, кто управляет государством, в конечном счете миром. Это
одна проблема вытекает из другой. Проблемы питания, чем нас кормят, проблемы вот тех самых вышек. Я, конкретно я не вижу большой угрозы от вышек. Любой мало-мало понимающий в том, как можно с помощью этих вышек что-то сделать с человечеством. Эти вышки должны стоять не менее 300 метров друг от друга и потребуют колоссальной энергии, чтобы их там включить и как-то чего-то воздействовать, если вы об этом. Это очередное уловки, опять же, система отвлечения внимания на какую-то проблему не столь важной, которая является сейчас. Анатолий Бондаренко. Должно ли сегодня добро быть с кулаками? Почему именно сегодня, мне не совсем понятно. Добро всегда должно быть с кулаками. Смотря что вы под этим подразумеваете. Шаман сказал: не нападай. У сварога всегда меч при себе и опущен острием вниз. То есть у кого-то, если даже возникнет желание какое-либо, то есть меч есть, но он опущен к земле только для обороны. Не нападай. Не будет обороны, не будет убийства вольного или невольного. Ольга Попова. Андрей, добрый день. Какие ваши планы после похода? Как вы понимаете народовластие действия? Сейчас идет подмена понятий во всем. В то же самом народовластие. Одна из партий уже прямо поставила знак равно между своей партией и народовластием. Народовластие – это сознание. Живите по совести, как сказал Алексей Федоров из Дмитриевки. Жить по совести. Даже жить по совести в данной ситуации не подходит. Подмена даже совести происходит. Подмена во всем. В этом и есть трудность борьбы с системой. Не борьбы, я борьбой никогда не занимался в каком-то плане. Я противостою. И смотрю, уже многие раскрученные блогеры просто не то, что там копируют, но поприсваивали себе то, что я когда-либо говорил, не делая отсылок. Это не какая-то недооцененность или обида. Это, я говорю то, о чем я говорю простыми словами. Так что народовластие в действии – это когда каждый человек не будет пассивен. Это, естественно, это нужно будет только на первых порах при становлении нового государства, коль уж оно вам так необходимо. Невозможно изменить разово там, за 1 год или за десятилетие. Зависимость от экономики, политики, геополитики. То, что насаждалось тысячелетиями, вы не измените разово. Я об этом уже говорил. Резкий переход приведет только к большим жертвам. Выброс энергии приведет к выбросу сопутствующих энергий, к которым человечество просто не готово, не сможет с ними справиться. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить.
попробую коротко. Отвечу всем, абсолютно всем. Лида Гончарова, Андрей, будь здрав, надеюсь, с тобой все хорошо. Со мной все хорошо, с нами все плохо. Оксана, здравия, Андрей, какая помощь вам необходима? Ну, по поводу материальной помощи, на моем канале Объединение равных в закрепленном комментарии закреплена карта. Лукьянов А, это я. Доступ к каналу вообще имело 7 человек, сейчас я этот доступ ограничил. Возникают мысли просто об удалении канала. Не из-за каких-то там преследований или еще чего-либо. Ну, я не вижу таковой его важной такой необходимости существования. У нас много сейчас на просторах интернета разных гуру, учителей, пророков. Ну, как они, видимо, себя считают. Но не без вашей помощи, опять же. Медные трубы, какая-то поддержка. Народ доведен до такого состояния, что уже готовы верить во что угодно. Ну, это глупо. У одних просто вот глава государства, да, Российской Федерации, это вот камень преткновения всех бед. Беда в нас. Я говорю, что если завтра придет, как бы то ни было, другой человек, и что? Он придет уже образованный, наученный этим обществом, этим социумом. А Россия, она как лакмус была на протяжении многих тысячелетий всего плохого и хорошего. Ну, плохое, как известно, проще привить, проще заставить, поэтому жить. Сейчас, когда люди мне говорят, я честно живу, мы нечестно живем, все нечестно живем. Мы играем честно по правилам нечестной игры. Вот и все. Мы честно работаем в каких-нибудь сетевых магазинах, не крадем же, честно продаем низкокачественные продукты таким же гражданам, честно оказываем низкопробные услуги. Ну, не думаю, что это стоит. Система развития там, кто умеет думать, не глубоко копать, а тому все понятно. Андрей, доброго времени суток. Вот ты пришел в Москву, что дальше? Пришел не я, придем мы. И все. И все. Я уже говорил, что у Александра, да, миссия была по поводу изгнания демона из Путина. Для меня это всего лишь этап, и не только для меня. Главная цель – это оздоровление нашего сознания, понимание всего происходящего. И до того самого здорового общества, о котором Александр говорил уже, Сашка наш, ну, если быстро идти, то за 100 лет дойдем. А вот это вот, то есть, то к чему по большому счету стремится больше масса, да, населения, то есть, ну, сытость какая-то, обеспеченность, защищенность, этого достичь можно в течение буквально 50 лет. 50-5-10. Не все так просто. Все, опять же говорю, зависит от того, кого вы прочите в главы государства. Сейчас вообще, ну, для меня это цирк. Христиане, коммунисты, ну, это такой абсурд, что я отрицательно отношусь к коммунистам, нынешним коммунистам. Последние коммунисты, ну, были расстреляны, наверное, в годах в 30-х. Тоже пропитанные там идеологией, одурманенной идеологией какой-то. Ну, потом они стали тоже лишними. Ну, а потом все, что произошло, оно произошло не разово. Я говорю, опять же, вы изучайте вопросы, и вы найдете там ответы.
А социальную защищенность, еще какие-то блага, да, так скажем, государства, которые государство обязано предоставить каждому гражданину. Но это можно при любом политическом строе устроить. Для меня кажется, что это просто, когда люди, действительно любящие свою родину, придут к власти, они решат эти проблемы. Правда, с нами какие могут быть вопросы? Люди борются за вольный воздух, за нашу свободу. Еще раз повторяю, я ни с кем не борюсь. Борьба – это возня нанайских мальчиков в конечном итоге. Себя победить можно, призывать к борьбе других – это бессмысленно. Я так считаю. Я противостою. Противостою во всех направлениях. Я с детства такой. Мне это неудобно очень. Крайне неудобно. Рая Пелецкая. Андрей, добрый день. Есть ли у вас информация? Ну, это устаревшая информация. Виктор Алексеевич досиживает уже практически свой срок за организацию. У меня один вопрос. Как повторно мы могли осудить по одной и той же статье? Сейчас я смотрю, публичные мероприятия проводятся, опять тем же, кому можно, но это опять же наши левые партии. Ну, естественно, партия власти. Лидер мира 19 сентября, идем на выборы, только вместе мы сможем победить. Ну, это выбор каждого, за кого идти, куда идти. Я, скорее всего, не смогу. У меня до сих пор временное удостоверение. Да и, ну, смысл, если бы даже я и пошел, я бы пошел вон за парикмахера, проголосовал. Там, кто не в курсе, Сергей Зверев у нас там борется за экологию, вернулся в Бурятию, ну и решил там Байкал, видимо, причесать да постричь. Его там, без него есть там кому стричь. Ну, я несерьезно к этому, конечно, всем отношусь. И опять же, я говорю, экология, прочие какие-то проблемы, это все стоит во главе государства. Как государство будет решать эти проблемы, когда оно начнет их решать, тогда они будут решены. А то, что там какая-то партия зеленых где-то чего-то там, ну, это, не знаю, отмывание денег, все как всегда. Как главный у нас Greenpeace, ну, та же самая мафия. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Бобрицкий Анатолий. Андрей, здравия тебе. Есть вопрос, как ты относишься к шаману Александру? Не совсем понятен вопрос. То есть какой вы ответ хотите услышать, положительно, отрицательно? Если бы относился к нему отрицательно, я бы не пришел к нему на трассу в июле месяце 2019 года, в июне, в конце июня.
я его всячески поддерживаю. То, что внутри наших там отношений, о правоте, неправоте каких-то его действий, ну, я это оставлю для себя и конкретно лично для него. Не все можно выносить, мне кажется, на всеуслышание и на все осуждения, тем более в таком месте, как YouTube или еще где-то. У меня такое мнение. Положительно я отношусь к Сашке. Это человек бессеребренник. Когда вот возникли там вопросы по поводу обеления, там Борон, там или еще чего-то. Ну, те, кто ближе, там в уши напели. И это не ко мне вопросы, мне это вообще не интересно, вся эта денежная, то, что там происходило, и опять же, насаждение под идеи, опять же, там, политически подкованных у нас там граждан. Куда они потом все подевались, ну, это вопросы все к ним. Какую помощь они пытались там оказать или оказывали, ну, помощи никакой не было. То есть, если кто-то где-то чего-то упоминает, да, опять те же блогеры раскрученные, просто я видел, какое количество каналов появилось и, так скажем, раскрутилось за счет одного только слова «шаман» в период с 19 по 20 год. Ну, это просто вопросы к владельцам всякого рода каналам, к их совести, чести, вообще чистоплотности. По сути, там просто сплетни какие-то перетирают. Ну, то, что вы хотите, вам дают. То, что вы хотите, вам всегда дадут. Скандалы, интриги, расследования. Ну, сейчас вот одно время прям гремело это все с этим Моргенштерном. Да меня он не интересует, вот Моргенштерн мне не интересен. Меня интересуют те, кто, ну, это одобряет. А одобрение может происходить вольно, невольно. То есть кто это смотрит, но плюется, но тем не менее ты смотришь, ты делаешь ему просмотры, ты слушаешь, то есть даешь раскрутку. Ну, вы думаете о том, что вы делаете. Когда начнете отдавать отчет себе в каждом своем поступку, действию, да, это трудно. Это трудно, несложно. Я не всегда приемлю корень ложь. А в слове сложно, там корень ложь. Думайте. Нина Индиго, все действия твои верны, благодарю, ни о чем не жалею, вместе мы сила. Ну, я лучше буду жалеть о том, что я сделал, чем о том, чего я не сделал. Победа народовластия за нами. Я опять же говорю, я довольно-таки давно стал углубляться в смысл слов. В слове победа есть корень беда. Здесь уже думайте сами по мере своего, так скажем, развития. Мы все разные, умственно, физически. Вот по поводу народовластия. Народовластие это когда каждый человек будет отдавать должную оценку своим умственным способностям, физическому развитию. И что он может дать этому обществу, а не требовать. Среднесоциальный уровень, достойный среднесоциальный уровень должен быть доступен для всех, особенно для незащищенных слоев населения. Старики, дети, инвалиды, беременные женщины. Это само собой разумеющееся. А хочешь больше, трудись больше. Трудись на благо того самого общества. Вот и все. Вот оно все народовластие. Естественно, честная выборность. Опять же говорю, когда каждый человек, это опять же на первых порах не будет безучастным к судьбе своего села, деревни, города. А в общем это выливается не безучастно
пойти за кого голосовать, как победить этих паразитов. Сидя дома, точно ничего не изменишь. Душа болит за свою родину, за народ, который превратился в терпил. Сил в вашем нелегком пути. Благодарю. И по поводу выборов я уже сказал, это право решать каждого. Я свое мнение о этих политических партиях уже высказал. Я уже говорил, кто мне передал угрозы. Ну, это левая же партия народная. Так что у меня, я повторяю, даже я здесь, я говорю, у меня был доступ к каналу, было 7 человек. По моей просьбе писали некоторые комментарии, либо вообще без моего ведома. Ну, сейчас доступ ограничен. И доступ к каналу имею только я. Вы вправе решать сами, что делать 19 сентября. Я говорю, я бы отдал голос, вот, неприемлем бы. Скорее всего, я бы, как делал до этого, я бы пришел, просто проверил в списках, что за меня кто-то где-то не проголосовал уже, мой голос не ушел кому-то. Вот и все. И намеренно убрали эту графу против всех. Намеренно. То есть, ну, думающие люди, вы, ну, думайте наконец, почему это сделано. То есть, за кого бы вы ни голосовали, вы голосуете за политику Кремля. Вот и все. Непосредственно сейчас, ну что, вот эти выборы в Госдуму. Ну, одним нужно подвинуть других. Но это нужный процесс, как бы я к этому не относился. Это нужный процесс. Изменения в нашем государстве начнутся тогда, когда заработает институт выборов. А вот тех, кого сейчас, ну, получат так или иначе они свои места, нужно будет с них спрашивать в дальнейшем. Не эти популистические там мы вам дадим. Нет. А той самой честности, почему попираются конституционные права. Конституционные права сейчас попираются по закону. Понимаете? Мы примем закон такой-то. Ребята, не надо никакие законы принимать. Их пора просто отменять. Их уже такое количество принято. Их нужно просто отменять. Они уже напринимали себе такое количество законов, благодаря которым и существуют их капиталы. Мне вот все интересно, да, вот эти капиталисты, да, сейчас левые, ну, настолько это все смешно. Мне только остается, что, ну, я улыбаюсь, я смотрю на это. Отвечая даже на, говорю, на какие-то комментарии, я абсолютно не испытываю эмоций. Я не вижу здесь необходимости тратить энергию на случайных, так скажем, залетных. Ну, заблудшие, они есть заблудшие. Так что давать какую-то энергию положительную или отрицательную. Ну, чаще отрицательную, видимо, ждут. Мне это не нужно. Я очень берегу свою энергию. Очень. Всем здравия. Добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем.
абсолютно всем. Меня несколько утомляет людей как бы в теме, так скажем, всех знаек и пытающихся что-либо оспаривать. Я уже неоднократно говорил, за 2 года уже все сказано шаманом, мной, Виктором Алексеевичем Егоровым. Ролики о прошлогоднем походе основной своей массы находятся на канале Виктора Егоров. Смотрите, слушайте, там все есть. И уже о нынешней ситуации в стране и о будущем. Первый вопрос. Триша, Аиша, вопросов нет. Есть огромное уважение, поддержка из Беларуси. Вы делаете все правильно, не только для вашего рода, не только для России. Огромное уважение белорусам, братский народ. Изможденный тоже, без права своего, так скажем, выбора, клановости. Все как везде. Где-то это более-менее имеет человеческий, как кажется, гражданам облик. Где-то бесчеловечный, как у нас в России. За другие страны, уже, так скажем, независимые, я говорить не буду. Я говорю только о том, что знаю. За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам, не славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас. Наливай и пей. Андрей, здравия. Я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами. Чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем. Добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам. Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную помощь. Светлана Левина, как оберечься от вышек, и их только больше становится. Понимаете, Светлана, что любая проблема, созданная этой системой, абсолютно любая, любой кризис, вышки, экология, все зависит непосредственно от теми, кто управляет государством, в конечном счете миром. Это одна проблема вытекает из другой. Проблемы питания, чем нас кормят, проблемы тех самых вышек. Конкретно я не вижу большой угрозы от вышек. Любой мало-мало понимающий в том, как можно с помощью этих вышек что-то сделать с человечеством. Эти вышки должны стоять не менее 300 метров друг от друга и потребуют колоссальной энергии, чтобы их там включить и как-то чего-то воздействовать, если вы об этом. Это очередное уловки, опять же, система отвлечения внимания на какую-то проблему не столь важной, которая является сейчас. Анатолий Бондаренко. Должно ли сегодня добро быть с кулаками? Почему именно сегодня, мне не совсем понятно. Добро всегда должно быть с кулаками. Смотря что вы под этим подразумеваете. Шаман сказал: не нападай. У сварога всегда меч при себе и опущен острием вниз. То есть у кого-то, если даже возникнет желание какое-либо, то есть меч есть, но он опущен к земле только для обороны. Не нападай.
Не будет обороны, не будет убийства вольного или невольного. Ольга Попова. Андрей, добрый день. Какие ваши планы после похода? Как вы понимаете народовластие действия? Сейчас идет подмена понятий во всем. В то же самом народовластие. Одна из партий уже прямо поставила знак на равно между своей партией и народовластием. Народовластие – это сознание. Живите по совести, как сказал Алексей Федоров из Дмитриевки. Жить по совести. Даже жить по совести в данной ситуации не подходит. Подмена даже совести происходит. Подмена во всем. В этом и есть трудность борьбы с системой. Не борьбы, я борьбой никогда не занимался в каком-то плане. Я противостою. И смотрю, уже многие раскрученные блогеры просто не то, что там копируют, но поприсваивали себе то, что я когда-либо говорил, не делая отсылок. Это не какая-то недооцененность или обида. Это, я говорю то, о чем я говорю простыми словами. Так что народовластие в действии – это когда каждый человек не будет пассивен. Это, естественно, это нужно будет только на первых порах при становлении нового государства, коль уж оно вам так необходимо. Невозможно изменить разово за 1 год или за десятилетие. Зависимость от экономики, политики, геополитики. То, что насаждалось тысячелетиями, вы не измените разово. Я об этом уже говорил. Резкий переход приведет только к большим жертвам. Выброс энергии приведет к выбросу сопутствующих энергий, к которым человечество просто не готово, не сможет с ними справиться. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Лида Гончарова. Андрей, будь здрав, надеюсь, с тобой все хорошо. Со мной все хорошо, с нами все плохо. Оксана. Здравия, Андрей, какая помощь вам необходима? По поводу материальной помощи, на моем канале Объединение равных, в закрепленном комментарии закреплена карта Лукьянов А, это я. Доступ к каналу вообще имело 7 человек, сейчас я этот доступ ограничил. Возникают мысли просто об удалении канала. Не из-за каких-то там преследований или еще чего-либо. Я не вижу таковой его важной такой необходимости существования. У нас много сейчас на просторах интернета разных гуру, учителей, пророков. Как они, видимо, себя считают. Но не без вашей помощи, опять же. Медные трубы, какая-то поддержка. Народ доведен до такого состояния, что уже готовы верить во что угодно. Это глупо. У одних просто
глава государства, да, Российской Федерации, это вот камень преткновения всех бед. Беда в нас. Я говорю, что если завтра придет, как бы то ни было, другой человек, и что? Он придет уже образованный, наученный этим обществом, этим социумом. А Россия, она как лакмус была на протяжении многих тысячелетий всего плохого и хорошего. Ну, плохое, как известно, проще привить, проще заставить, поэтому жить. Сейчас, когда люди мне говорят, я честно живу, мы нечестно живем, все нечестно живем. Мы играем честно по правилам нечестной игры. Вот и все. Мы честно работаем в каких-нибудь сетевых магазинах, не крадем же, честно продаем низкокачественные продукты таким же гражданам. Честно оказываем низкопробные услуги. Ну, не думаю, что это стоит. Система развития там, кто умеет думать, не глубоко копать, а тому все понятно. Андрей, доброго времени суток. Вот ты пришел в Москву, что дальше? Пришел не я, придем мы. И все. И все. Я уже говорил, что у Александра, да, миссия была по поводу изгнания демона из Путина. Для меня это всего лишь этап, и не только для меня. Главная цель – это оздоровление нашего сознания, понимание всего происходящего. И до того самого здорового общества, о котором Александр говорил уже, Сашка наш, ну, если быстро идти, то за 100 лет дойдем. А вот это вот, то есть, то к чему по большому счету стремится больше масса, да, населения, то есть, ну, сытость какая-то, обеспеченность, защищенность, этого достичь можно в течение буквально 50 лет. 50-5-10. Не все так просто. Все, опять же говорю, зависит от того, кого вы прочите в главы государства. Сейчас вообще, ну, для меня это цирк. Христиане, коммунисты, ну, это такой абсурд, что я отрицательно отношусь к коммунистам, нынешним коммунистам. Последние коммунисты, ну, были расстреляны, наверное, в годах в 30-х. Тоже пропитанные там идеологией, одурманенной идеологией какой-то. Ну, потом они стали тоже лишними. Ну, а потом все, что произошло, оно произошло не разово. Я говорю, опять же, вы изучайте вопросы, и вы найдете там ответы. А социальную защищенность, еще какие-то блага, да, так скажем, государства, которые государство обязано предоставить каждому гражданину. Но это можно при любом политическом строе устроить. Для меня кажется, что это просто, когда люди, действительно любящие свою родину, придут к власти, они решат эти проблемы. Правда, с нами какие могут быть вопросы? Люди борются за вольный воздух, за нашу свободу. Еще раз повторяю, я ни с кем не борюсь. Борьба – это возня нанайских мальчиков в конечном итоге. Себя победить можно, призывать к борьбе других – это бессмысленно. Я так считаю. Я противостою. Противостою во всех направлениях. Я с детства такой, мне это неудобно очень, крайне неудобно. Рая Пилецкая, Андрей, добрый день. Есть ли у вас информация по Виктору? Ну, это устаревшая информация. Виктор Алексеевич досиживает уже практически свой срок за организацию. У меня один вопрос, как повторно мы могли осудить по одной и той же статье
Сейчас я смотрю, публичные мероприятия проводятся, опять тем же, кому можно, но это опять же наши левые партии. Ну, естественно, партия власти. Лидер мира 19 сентября, идем на выборы, только вместе мы сможем победить. Ну, это выбор каждого, за кого идти, куда идти. Я, скорее всего, не смогу. У меня до сих пор временное удостоверение. Да и, ну, смысл, если бы даже я и пошел, я бы пошел вон за парикмахера проголосовал. Там, кто не в курсе, Сергей Зверев у нас там борется за экологию, вернулся в Бурятию, ну и решил там Байкал, видимо, причесать да постричь. Его там без него есть там кому стричь. Ну, я несерьезно к этому, конечно, всем отношусь. И опять же, я говорю, экология, прочие какие-то проблемы, это все стоит во главе государства. Как государство будет решать эти проблемы, когда оно начнет их решать, тогда они будут решены. А то, что там какая-то партия зеленых где-то чего-то там, ну, это, не знаю, отмывание денег, все как всегда. Как главный у нас Greenpeace, ну, та же самая мафия. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Бобрицкий Анатолий, Андрей, здравия тебе. Есть вопрос, как ты относишься к шаману Александру? Не совсем понятен вопрос. То есть какой вы ответ хотите услышать, положительно, отрицательно? Если бы относился к нему отрицательно, я бы не пришел к нему на трассу в июле месяце 2019 года, в июне, в конце июня. Я его всячески поддерживаю. То, что внутри наших там отношений, о правоте, неправоте каких-то его действий, ну, я это оставлю для себя и конкретно лично для него. Не все можно выносить, мне кажется, на всеуслышание и на все осуждения, тем более в таком месте, как YouTube или еще где-то. У меня такое мнение. Положительно я отношусь к Сашке. Это человек бессеребренник. Когда вот возникли там вопросы по поводу обеления там ворон там или еще чего-то, те, кто ближе, там в уши напели. И это не ко мне вопросы, мне это вообще не интересно, вся эта денежная, то, что там происходило, и опять же, насаждение под идеи, опять же, там, политически подкованных у нас там граждан. Куда они потом все подевались, ну, это вопросы все к ним. Какую помощь они пытались там оказать или оказывали, ну, помощи никакой не было.
То есть, если кто-то где-то чего-то упоминает, да, опять те же блогеры раскрученные, просто я видел, какое количество каналов появилось и, так скажем, раскрутилось за счет одного только слова шаман в период с 19 по 20 год. Ну, это просто вопросы к владельцам всякого рода каналам, к их совести, чести, вообще чистоплотности. По сути, там просто сплетни какие-то перетирают. Ну, то, что вы хотите, вам дают. То, что вы хотите, вам всегда дадут. Скандалы, интриги, расследования. Сейчас вот одно время прям гремело это все с этим Моргенштерном. Да меня он не интересует, вот Моргенштерн мне не интересен. Меня интересуют те, кто, ну, это одобряет. А одобрение может происходить вольно, невольно. То есть кто это смотрит, но плюется, но тем не менее ты смотришь, ты делаешь ему просмотры, ты слушаешь, то есть даешь раскрутку. Ну, вы думаете о том, что вы делаете. Когда начнете отдавать отчет себе в каждом своем поступку, действию, да, это трудно. Это трудно, несложно. Я не всегда приемлю корень ложь. А в слове сложно там корень ложь. Думайте. Нина Индиго, все действия твои верны, благодарю, ни о чем не жалею, вместе мы сила. Ну, я лучше буду жалеть о том, что я сделал, чем о том, чего я не сделал. Победа народовластия за нами. Я опять же говорю, я довольно-таки давно стал углубляться в смысл слов. В слове победа есть корень беда. Здесь уже думайте сами по мере своего, так скажем, развития. Мы все разные, умственно, физически. Вот по поводу народовластия. Народовластие – это когда каждый человек будет отдавать должную оценку своим умственным способностям, физическому развитию. И что он может дать этому обществу, а не требовать. Среднесоциальный уровень, достойный среднесоциальный уровень должен быть доступен для всех, особенно для незащищенных слоев населения. Старики, дети, инвалиды, беременные женщины. Это само собой разумеющееся. А хочешь больше, трудись больше. Трудись на благо того самого общества. Вот и все. Вот оно все народовластие. Естественно, честная выборность. Опять же говорю, когда каждый человек, это опять же на первых порах не будет безучастным в судьбе своего села, деревни, города. А в общем это выливается не безучастное отношение к судьбе своей родины, своей страны. Элиза Яковенко, Андрей, здравствуйте. Не знаю, что делать 19 сентября. Нет оппозиции сейчас. И в то же время не пойти на выборы, значит отдать свой голос ядру, пойти за кого голосовать. Как победить этих паразитов? Сидя дома, точно ничего не изменишь. Душа болит за свою родину, за народ, который превратился в терпил. Сил в вашем нелегком пути. Благодарю. И по поводу выборов я уже сказал, это право решать каждого. Я свое мнение о этих политических партиях уже высказал. Я уже говорил, кто мне передал угрозы. Ну, это левая же партия народная. Так что у меня, я повторяю, даже я здесь, я говорю, у меня был доступ к каналу, было 7 человек. По моей просьбе писали некоторые комментарии, либо вообще без моего ведома. Ну, сейчас доступ ограничен. И доступ к каналу имею только я. Вы вправе решать сами, что делать 19 сентября. Я говорю, я бы отдал голос, вот, неприемлем бы. Скорее всего, я бы, как делал до этого, я бы пришел, просто проверил в списках, что за меня кто-то где-то не проголосовал уже, мой голос не ушел кому-то. Вот и все.
Ее намеренно убрали эту графу против всех. Намеренно. То есть, ну, думающие люди, вы, ну, думайте наконец, почему это сделано. То есть, за кого бы вы ни голосовали, вы голосуете за политику Кремля. Вот и все. Непосредственно сейчас, ну что вот эти выборы в Госдуму? Ну, одним нужно подвинуть других. Но это нужный процесс, как бы я к этому не относился, это нужный процесс. Изменения в нашем государстве начнутся тогда, когда у нас заработает институт выборов. А вот тех, кого сейчас, ну, получат так или иначе они свои места, нужно будет с них спрашивать в дальнейшем. Не эти популистические, там мы вам дадим. Нет. А той самой честности, почему попираются конституционные права. Конституционные права сейчас попираются по закону. Понимаете? Мы примем закон такой-то. Ребята, не надо никакие законы принимать. Их пора просто отменять. Их уже такое количество принято. Их нужно просто отменять. Они уже напринимали себе такое количество законов, благодаря которым и существуют их капиталы. Мне вот все интересно, да, вот эти капиталисты, да, сейчас левые, ну, настолько это все смешно. Мне только и остается, что, ну, я улыбаюсь, я смотрю на это. Отвечая даже на, говорю, на какие-то комментарии, я абсолютно не испытываю эмоций. Я не вижу здесь необходимости тратить энергию на случайных, так скажем, залетных. Ну, заблудшие, они есть заблудшие. Так что давать какую-то энергию положительную или отрицательную. Ну, чаще отрицательную, видимо, ждут. Мне это не нужно. Я очень берегу свою энергию. Очень. Всем здравия. Добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Меня несколько утомляет людей, как бы в теме, так скажем, всех знаек и пытающихся что-либо оспаривать. Я уже неоднократно говорил, за 2 года уже все сказано шаманом, мной, Виктором Алексеевичем Егоровым. Ролики о прошлогоднем походе основной своей массы находятся на канале Виктора Егоров. Смотрите, слушайте, там все есть. И уже о нынешней ситуации в стране и о будущем. Ну, первый вопрос. Триша, Аиша, вопросов нет. Есть огромное уважение, поддержка из Беларуси. Вы делаете все правильно, не только для вашего рода, не только для России. Огромное уважение белорусам, братский народ. Изможденный тоже, без права своего, так скажем, выбора, клановостью,
Все как везде. Где-то это более-менее имеет человеческий, как кажется гражданам, облик. Где-то бесчеловечный, как у нас в России. За другие страны, уже, так скажем, независимые, я говорить не буду. Я говорю только о том, что знаю. За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам, не славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас. Наливай и пей. Андрей, здравия. Я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами. Чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем. Добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам. Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную помощь. Светлана Левина, как оберечься от вышек, и их только больше становится. Вы понимаете, Светлана, что любая проблема, созданная этой системой, абсолютно любая, любой кризис, вышки, экология, все зависит непосредственно от теми, кто управляет государством, в конечном счете миром. Это одна проблема вытекает из другой. Проблемы питания, чем нас кормят, проблемы тех самых вышек. Конкретно я не вижу большой угрозы от вышек. Любой мало-мало понимающий в том, как можно с помощью этих вышек что-то сделать с человечеством. Эти вышки должны стоять не менее 300 метров друг от друга и потребуют колоссальной энергии, чтобы их там включить и как-то чего-то воздействовать, если вы об этом. Это очередное уловки, опять же, система отвлечения внимания на какую-то проблему не столь важной, которая является сейчас. Анатолий Бондаренко. Должно ли сегодня добро быть с кулаками? Почему именно сегодня, мне не совсем понятно. Добро всегда должно быть с кулаками. Смотря что вы под этим подразумеваете. Шаман сказал: не нападай. У сварога всегда меч при себе и опущен острием вниз. То есть у кого-то, если даже возникнет желание какое-либо, то есть меч есть, но он опущен к земле только для обороны. Не нападай. Не будет обороны, не будет убийства вольного или невольного. Ольга Попова. Андрей, добрый день. Какие ваши планы после похода? Как вы понимаете народовластие действия? Сейчас идет подмена понятий во всем. В то же самом народовластие. Одна из партий уже прямо поставила знак равно между своей партией и народовластием. Народовластие – это сознание. Живите по совести, как сказал Алексей Федоров из Дмитриевки. Жить по совести. Даже жить по совести в данной ситуации не подходит. Подмена даже совести происходит. Подмена во всем. В этом и есть трудность борьбы с системой. Не борьбы, я борьбой никогда не занимался в каком-то плане. Я противостою. И смотрю, уже многие раскрученные блогеры просто не то, что там копируют, но поприсваивали себе то, что я когда-либо говорил, не делая отсылок. Это не какая-то недооцененность или обида. Это, я говорю то, о чем я говорил, говорю простыми словами.
Так что народовластие в действии — это когда каждый человек не будет пассивен. Это, естественно, это нужно будет только на первых порах при становлении нового государства, коль уж оно вам так необходимо. Невозможно изменить разово там, за один год или за десятилетие. Зависимость от экономики, политики, геополитики. То, что насаждалось тысячелетиями, вы не измените разово. Я об этом уже говорил. Резкий переход приведет только к большим жертвам. Выброс энергии приведет к выбросу сопутствующих энергий, к которым человечество просто не готово, не сможет с ними справиться. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Лида Гончарова: Андрей, будь здрав, надеюсь, с тобой все хорошо. Со мной все хорошо, с нами все плохо. Оксана: здравия, Андрей, какая помощь вам необходима? Ну, по поводу материальной помощи, на моем канале Объединение равных в закрепленном комментарии закреплена карта Лукьянов А, это я. Доступ к каналу вообще имело 7 человек, сейчас я этот доступ ограничил. Возникают мысли просто об удалении канала. Не из-за каких-то там преследований или еще чего-либо. Ну, я не вижу таковой его важной такой необходимости существования. У нас много сейчас на просторах интернета разных гуру, учителей, пророков. Ну, как они, видимо, себя считают. Но не без вашей помощи, опять же. Медные трубы, какая-то поддержка. Народ доведен до такого состояния, что уже готовы верить во что угодно. Ну, это глупо. У одних просто вот глава государства, да, Российской Федерации — это вот камень преткновения всех бед. Беда в нас. Я говорю, что если завтра придет, как бы то ни было, другой человек, и что? Он придет уже образованный, наученный этим обществом, этим социумом. А Россия, она как лакмус была на протяжении многих тысячелетий всего плохого и хорошего. Ну, плохое, как известно, проще привить, проще заставить, поэтому жить. Сейчас, когда люди мне говорят: я честно живу, мы нечестно живем, все нечестно живем. Мы играем честно по правилам нечестной игры. Вот и все. Мы честно работаем в каких-нибудь сетевых магазинах, не крадем же, честно продаем низкокачественные продукты таким же гражданам, честно оказываем низкопробные услуги. Ну, не думаю, что это стоит. Система развития там, кто умеет думать, не глубоко копать, а
Тому все понятно. Андрей, доброго времени суток. Вот ты пришел в Москву, что дальше? Пришел не я, придем мы. И все. И все. Я уже говорил, что у Александра, да, миссия была по поводу изгнания демона из Путина. Для меня это всего лишь этап, и не только для меня. Главная цель – это оздоровление нашего сознания, понимание всего происходящего. И до того самого здорового общества, о котором Александр говорил уже, Сашка наш, ну, если быстро идти, то за 100 лет дойдем. А вот это вот, то есть, то к чему по большому счету стремится больше масса, да, населения, то есть, ну, сытость какая-то, обеспеченность, защищенность, этого достичь можно в течение буквально 50 лет. 50-5-10. Не все так просто. Все, опять же говорю, зависит от того, кого вы прочите в главы государства. Сейчас вообще, ну, для меня это цирк. Христиане, коммунисты, ну, это такой абсурд, что я отрицательно отношусь к коммунистам, нынешним коммунистам. Последние коммунисты, ну, были расстреляны, наверное, в годах в 30-х. Тоже пропитанные там идеологией, одурманенной идеологией какой-то. Ну, потом они стали тоже лишними. Ну, а потом все, что произошло, оно произошло не разово. Я говорю, опять же, вы изучайте вопросы, и вы найдете там ответы. А социальную защищенность, еще какие-то блага, да, так скажем, государства, которые государство обязано предоставить каждому гражданину. Но это можно при любом политическом строе устроить. Для меня кажется, что это просто, когда люди, действительно любящие свою родину, придут к власти, они решат эти проблемы. Правда, с нами какие могут быть вопросы? Люди борются за вольный воздух, за нашу свободу. Еще раз повторяю, я ни с кем не борюсь. Борьба – это возня нанайских мальчиков в конечном итоге. Себя победить можно, призывать к борьбе других – это бессмысленно. Я так считаю. Я противостою. Противостою во всех направлениях. Я с детства такой, мне это неудобно очень, крайне неудобно. Рая Пилецкая, Андрей, добрый день. Есть ли у вас информация по Виктору? Ну, это устаревшая информация. Виктор Алексеевич досиживает уже практически свой срок за организацию. У меня один вопрос, как повторно мы могли осудить по одной и той же статье. Сейчас я смотрю, публичные мероприятия проводятся, опять тем же, кому можно, но это опять же наши левые партии. Ну, естественно, партия власти. Лидер мира 19 сентября, идем на выборы, только вместе мы сможем победить. Ну, это выбор каждого, за кого идти, куда идти. Я, скорее всего, не смогу. У меня до сих пор временное удостоверение. Да и, ну, смысл, если бы даже я и пошел, я бы пошел вон за парикмахера проголосовал. Там, кто не в курсе, Сергей Зверев у нас там борется за экологию, вернулся в Бурятию, ну и решил там Байкал, видимо, причесать да постричь. Его там, без него есть там кому стричь. Ну, я несерьезно к этому, конечно, всем отношусь. И опять же, я говорю, экология, прочие какие-то проблемы, это все стоит во главе государства. Как
государство будет решать эти проблемы, когда оно начнет их решать, тогда они будут решены. А то, что там какая-то партия зеленых где-то чего-то там, ну, это, не знаю, отмывание денег, все как всегда. Как главный у нас Гринпис, ну, та же самая мафия. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Бобрицкий Анатолий. Андрей, здравия тебе. Есть вопрос, как ты относишься к шаману Александру? Не совсем понятен вопрос. То есть какой вы ответ хотите услышать? Положительно, отрицательно? Если бы относился к нему отрицательно, я бы не пришел к нему на трассу в июле месяце 2019 года, в июне, в конце июня. Я его всячески поддерживаю. То, что внутри наших там отношений, о правоте, неправоте каких-то его действий, ну, я это оставлю для себя и конкретно лично для него. Не все можно выносить, мне кажется, на всеуслышание и на все осуждения, тем более в таком месте, как YouTube или еще где-то. У меня такое мнение. Положительно я отношусь к Сашке. Это человек бессеребренник. Когда вот возникли там вопросы по поводу обеления, там Борон, там или еще чего-то, ну, те, кто ближе, там в уши напели. И это не ко мне вопросы, мне это вообще не интересно, вся эта денежная, то, что там происходило, и опять же, насаждение под идеи, опять же, там, политически подкованных у нас там граждан, куда они потом все подевались, ну, это вопросы все к ним. Какую помощь они пытались там оказать или оказывали, ну, помощи никакой не было. То есть, если кто-то где-то чего-то упоминает, да, опять те же блогеры раскрученные, просто я видел, какое количество каналов появилось и, так скажем, раскрутилось за счет одного только слова «шаман» в период с 19 по 20 год. Ну, это просто вопросы к владельцам всякого рода каналам, к их совести, чести, вообще чистоплотности. По сути, там просто сплетни какие-то перетирают. Ну, то, что вы хотите, вам дают. То, что вы хотите, вам всегда дадут. Скандалы, интриги, расследования. Ну, сейчас вот одно время прям гремело это все с этим Моргенштерном. Да меня он не интересует, вот Моргенштерн мне не интересен. Меня интересуют те, кто, ну, это одобряет. А одобрение может происходить вольно, невольно. То есть кто это смотрит, но плюется, но тем не менее ты смотришь, ты делаешь ему просмотры, ты слушаешь, то есть даешь раскрутку
Ну, вы думаете о том, что вы делаете. Когда начнете отдавать отчет себе в каждом своем поступку, действию, да, это трудно. Это трудно, несложно. Я не всегда приемлю корень ложь. А в слове сложно там корень ложь. Думайте. Нина Индиго, все действия твои верны, благодарю, ни о чем не жалею, вместе мы сила. Ну, я лучше буду жалеть о том, что я сделал, чем о том, чего я не сделал. Победа народовластия за нами. Я опять же говорю, я довольно-таки давно стал углубляться в смысл слов. В слове победа есть корень беда. Здесь уже думайте сами по мере своего, так скажем, развития. Мы все разные, умственно, физически. Вот по поводу народовластия. Народовластие это когда каждый человек будет отдавать должную оценку своим умственным способностям, физическому развитию. И что он может дать этому обществу, а не требовать. Среднесоциальный уровень, достойный среднесоциальный уровень должен быть доступен для всех, особенно для незащищенных слоев населения. Старики, дети, инвалиды, беременные женщины. Это само собой разумеющееся. А хочешь больше, трудись больше. Трудись на благо того самого общества. Вот и все. Вот оно все народовластие. Естественно, честная выборность. Опять же говорю, когда каждый человек, это опять же на первых порах не будет безучастным к судьбе своего села, деревни, города. А в общем это выливается не безучастное отношение к судьбе своей родины, своей страны. Элиза Яковенко, Андрей, здравствуйте. Не знаю, что делать 19 сентября. Нет оппозиции сейчас. И в то же время не пойти на выборы, значит отдать свой голос ядру, пойти за кого голосовать. Как победить этих паразитов? Сидя дома, точно ничего не изменишь. Душа болит за свою родину, за народ, который превратился в терпил. Силам в вашем нелегком пути благодарю. И по поводу выборов я уже сказал, это право решать каждого. Я свое мнение в этих политических партиях уже высказал. Я уже говорил, кто мне передал угрозы. Ну, это левая же партия народная. Так что у меня, я повторяю, даже я здесь, я говорю, у меня был доступ к каналу, было 7 человек. По моей просьбе писали некоторые комментарии, либо вообще без моего ведома. Ну, сейчас доступ ограничен. И доступ к каналу имею только я. Вы вправе решать сами, что делать 19 сентября. Я говорю, я бы отдал голос, вот, неприемлем бы. Скорее всего, я бы, как делал до этого, я бы пришел, просто проверил в списках, что за меня кто-то где-то не проголосовал уже, мой голос не ушел кому-то. Вот и все. И намеренно убрали эту графу против всех. Намеренно. То есть, ну, думающие люди, вы, ну, думайте наконец, почему это сделано. То есть, за кого бы вы ни голосовали, вы голосуете за политику Кремля. Вот и все. Непосредственно сейчас, ну что, вот эти выборы в Госдуму. Ну, одним нужно подвинуть других. Но это нужный процесс, как бы я к этому не относился. Это нужный процесс. Изменения в нашем государстве начнутся тогда, когда заработает институт выборов. А вот тех, кого сейчас, ну, получат так или иначе они свои места, нужно будет с них спрашивать в дальнейшем. Не эти популистические там мы вам дадим. Нет. А той самой честности. Почему попираются конституционные права. Конституционные права сейчас попираются по закону. Понимаете? Мы примем закон такой-то. Ребята, не надо никакие законы принимать. Их пора просто отменять.
Их уже такое количество принято. Их нужно просто отменять. Они уже напринимали себе такое количество законов, благодаря которым и существуют их капиталы. Мне вот все интересно, да, вот эти капиталисты, да, сейчас левые, ну, настолько это все смешно. Мне только остается, что ну, я улыбаюсь, я смотрю на это. Отвечая даже на, говорю, на какие-то комментарии, я абсолютно не испытываю эмоций. Я не вижу здесь необходимости тратить энергию на случайных, так скажем, залетных. Ну, заблудшие, они есть заблудшие. Так что давать какую-то энергию положительную или отрицательную. Ну, чаще отрицательную, видимо, ждут. Мне это не нужно, я очень берегу свою энергию, очень. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Меня несколько утомляет людей как бы в теме, так скажем, всех знаек и пытающихся что-либо оспаривать. Я уже неоднократно говорил, за 2 года уже все сказано шаманом, мной, Виктором Алексеевичем Егоровым. Ролики о прошлогоднем походе основной своей массы находятся на канале Виктора Егоров. Смотрите, слушайте, там все есть. И уже о нынешней ситуации в стране и о будущем. Ну, первый вопрос. Триша, Аиша, вопросов нет. Есть огромное уважение, поддержка из Беларуси. Вы делаете все правильно, не только для вашего рода, не только для России. Огромное уважение белорусам, братский народ. Изможденный тоже, без права своего, так скажем, выбора, клановостью. Все как везде. Где-то это более-менее имеет человеческий, как кажется, гражданам облик. Где-то бесчеловечный, как у нас в России. За другие страны, уже, так скажем, независимые, я говорить не буду. Я говорю только о том, что знаю. За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам, не славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас. Наливай и пей. Андрей, здравия, я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами, чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем, добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам,
Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную помощь. Светлана Левина «Как уберечься от вышек», и их только больше становится. Понимаете, Светлана, что любая проблема, созданная этой системой, абсолютно любая, любой кризис, вышки, экология, все зависит непосредственно от теми, кто управляет государством, в конечном счете миром. Это одна проблема вытекает из другой. Проблемы питания, чем нас кормят, проблемы тех самых вышек. Конкретно я не вижу большой угрозы от вышек. Любой мало-мало понимающий в том, как можно с помощью этих вышек что-то сделать с человечеством. Эти вышки должны стоять не менее 300 метров друг от друга и потребуют колоссальной энергии, чтобы их там включить и как-то чего-то воздействовать, если вы об этом. Это очередное уловки, опять же, система отвлечения внимания на какую-то проблему не столь важной, которая является сейчас. Анатолий Бондаренко. Должно ли сегодня добро быть с кулаками? Почему именно сегодня, мне не совсем понятно. Добро всегда должно быть с кулаками. Смотря что вы под этим подразумеваете. Шаман сказал: не нападай. У сварога всегда меч при себе и опущен острием вниз. То есть у кого-то, если даже возникнет желание какое-либо, то есть меч есть, но он опущен к земле только для обороны. Не нападай. Не будет обороны, не будет убийства вольного или невольного. Ольга Попова. Андрей, добрый день. Какие ваши планы после похода? Как вы понимаете народовластие действия? Сейчас идет подмена понятий во всем. В то же самом народовластие. Одна из партий уже прямо поставила знак на равно между своей партией и народовластием. Народовластие — это сознание. Живите по совести, как сказал Алексей Федоров из Дмитриевки. Жить по совести. Даже жить по совести в данной ситуации не подходит. Подмена даже совести происходит. Подмена во всем. В этом и есть трудность борьбы с системой. Не борьбы, я борьбой никогда не занимался в каком-то плане. Я противостою. И смотрю, уже многие раскрученные блогеры просто не то, что там копируют, но поприсваивали себе то, что я когда-либо говорил, не делая отсылок. Это не какая-то недооцененность или обида. Это, я говорю то, о чем я говорю простыми словами. Так что народовластие в действии — это когда каждый человек не будет пассивен. Это, естественно, это нужно будет только на первых порах при становлении нового государства, коль уж оно вам так необходимо. Невозможно изменить разово там, за 1 год или за десятилетие. Зависимость от экономики, политики, геополитики. То, что насаждалось тысячелетиями, вы не измените разово. Я об этом уже говорил. Резкий переход приведет только к большим жертвам. Выброс энергии приведет к выбросу сопутствующих энергий, к которым человечество просто не готово, не сможет с ними справиться.
Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Лида Гончарова, Андрей, будь здрав, надеюсь, с тобой все хорошо. Со мной все хорошо, с нами все плохо. Оксана, здравия, Андрей, какая помощь вам необходима? Ну, по поводу материальной помощи, на моем канале Объединение равных, в закрепленном комментарии закреплена карта Лукьянов А, это я. Доступ к каналу вообще имело 7 человек, сейчас я этот доступ ограничил. Возникают мысли просто об удалении канала. Не из-за каких-то там преследований или еще чего-либо. Ну, я не вижу как таковой его важной такой необходимости существования. У нас много сейчас на просторах интернета разных гуру, учителей, пророков. Ну, как они, видимо, себя считают. Но не без вашей помощи, опять же. Медные трубы, какая-то поддержка. Народ доведен до такого состояния, что уже готовы верить во что угодно. Ну, это глупо. У одних просто вот глава государства, да, Российской Федерации, это вот камень преткновения всех бед. Беда в нас. Я говорю, что если завтра придет, как бы то ни было, другой человек, и что? Он придет уже образованный, наученный этим обществом, этим социумом. А Россия, она как лакмус была на протяжении многих тысячелетий всего плохого и хорошего. Ну, плохое, как известно, проще привить, проще заставить, поэтому жить. Сейчас, когда люди мне говорят, я честно живу, мы нечестно живем, все нечестно живем. Мы играем честно по правилам нечестной игры. Вот и все. Мы честно работаем в каких-нибудь сетевых магазинах, не крадем же, честно продаем низкокачественные продукты таким же гражданам. Честно оказываем низкопробные услуги. Ну, не думаю, что это стоит. Система развития там, кто умеет думать, не глубоко копать, а тому все понятно. Андрей, доброго времени суток. Вот ты пришел в Москву, что дальше? Пришел не я, придем мы. И все. И все. Я уже говорил, что у Александра, да, миссия была по поводу изгнания демона из Путина. Для меня это всего лишь этап, и не только для меня. Главная цель – это оздоровление нашего сознания, понимание всего происходящего. И до того самого здорового общества, о котором Александр говорил уже, Сашка наш, ну, если быстро идти, то за 100 лет дойдем. А вот это вот, то есть, то к чему по большому счету стремится больше масса, да, населения, то есть, ну, сытость какая-то, обеспеченность, защищенность, этого достичь можно в течение буквально 50 лет. 50-5-10. Не все так просто.
Все, опять же говорю, зависит от того, кого вы прочите в главы государства. Сейчас вообще, ну, для меня это цирк. Христиане, коммунисты, ну, это такой абсурд, что я отрицательно отношусь к коммунистам, нынешним коммунистам. Последние коммунисты, ну, были расстреляны, наверное, в годах в 30-х. Тоже пропитанные там идеологией, одурманенной идеологией какой-то. Ну, потом они стали тоже лишними. Ну, а потом все, что произошло, оно произошло не разово. Я говорю, опять же, вы изучайте вопросы, и вы найдете там ответы. А социальную защищенность, еще какие-то блага, да, так скажем, государства, которые государство обязано предоставить каждому гражданину. Но это можно при любом политическом строе устроить. Для меня кажется, что это просто, когда люди, действительно любящие свою родину, придут к власти, они решат эти проблемы. Правда, с нами какие могут быть вопросы? Люди борются за вольный воздух, за нашу свободу. Еще раз повторяю, я ни с кем не борюсь. Борьба – это возня нанайских мальчиков в конечном итоге. Себя победить можно, призывать к борьбе других – это бессмысленно. Я так считаю. Я противостою. Противостою во всех направлениях. Я с детства такой, мне это неудобно очень, крайне неудобно. Рая Пилецкая, Андрей, добрый день. Есть ли у вас информация по Виктору? Ну, это устаревшая информация. Виктор Алексеевич досиживает уже практически свой срок за организацию. У меня один вопрос, как повторно мы могли осудить по одной и той же статье. Сейчас я смотрю, публичные мероприятия проводятся, опять тем же, кому можно, но это опять же наши левые партии. Ну, естественно, партия власти. Лидер мира 19 сентября, идем на выборы, только вместе мы сможем победить. Ну, это выбор каждого, за кого идти, куда идти. Я, скорее всего, не смогу. У меня до сих пор временное удостоверение. Да и, ну, смысл, если бы даже я и пошел, я бы пошел вон за парикмахера, проголосовал. Там, кто не в курсе, Сергей Зверев у нас там борется за экологию, вернулся в Бурятию, ну и решил там Байкал, видимо, причесать да постричь. Его там без него есть там кому стричь. Ну, я несерьезно к этому, конечно, всем отношусь. И опять же, я говорю, экология, прочие какие-то проблемы, это все стоит во главе государства. Как государство будет решать эти проблемы, когда оно начнет их решать, тогда они будут решены. А то, что там какая-то партия зеленых где-то чего-то там, ну, это, не знаю, отмывание денег, все как всегда. Как главный у нас Greenpeace, ну, та же самая мафия. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы, вот
Наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Бобрицкий Анатолий, Андрей, здравия тебе. Есть вопрос, как ты относишься к шаману Александру? Не совсем понятен вопрос. То есть какой вы ответ хотите услышать, положительно, отрицательно? Если бы относился к нему отрицательно, я бы не пришел к нему на трассу в июле месяце 2019 года, в июне, в конце июня. Я его всячески поддерживаю. То, что внутри наших там отношений, о правоте, неправоте каких-то его действий, ну, я это оставлю для себя и конкретно лично для него. Не все можно выносить, мне кажется, на все услышания и на все осуждения, тем более в таком месте, как YouTube или еще где-то. У меня такое мнение. Положительно я отношусь к Сашке. Это человек бессеребренник. Когда вот возникли там вопросы по поводу обеления там Борона там или еще чего-то, те, кто ближе, там в уши напели. И это не ко мне вопросы, мне это вообще не интересно, вся эта денежная, то, что там происходило, и опять же, насаждение под идеи, опять же, там, политически подкованных у нас там граждан, куда они потом все подевались, ну, это вопросы все к ним. Какую помощь они пытались там оказать или оказывали, ну, помощи никакой не было. То есть, если кто-то где-то чего-то упоминает, да, опять те же блогеры раскрученные, просто я видел, какое количество каналов появилось и, так скажем, раскрутилось за счет одного только слова «шаман» в период с 19 по 20 год. Ну, это просто вопросы к владельцам всякого рода каналам, к их совести, чести, вообще чистоплотности. По сути, там просто сплетни какие-то перетирают. Ну, то, что вы хотите, вам дают. То, что вы хотите, вам всегда дадут. Скандалы, интриги, расследования. Ну, сейчас вот одно время прям гремело это все с этим Моргенштерном. Да меня он не интересует, вот Моргенштерн мне не интересен. Меня интересуют те, кто, ну, это одобряет. А одобрение может происходить вольно, невольно. То есть кто это смотрит, но плюется, но тем не менее ты смотришь, ты делаешь ему просмотры, ты слушаешь, то есть даешь раскрутку. Ну, вы думаете о том, что вы делаете. Когда начнете отдавать отчет себе в каждом своем поступку, действию, да, это трудно. Это трудно, несложно. Я не всегда приемлю корень ложь. А в слове сложно, там корень ложь. Думайте. Нина Индиго, все действия твои верны, благодарю, ни о чем не жалею, вместе мы сила. Ну, я лучше буду жалеть о том, что я сделал, чем о том, чего я не сделал. Победа народовластия за нами. Я опять же говорю, я довольно-таки давно стал углубляться в смысл слов. В слове победа есть корень беда. Здесь уже думайте сами по мере своего, так скажем, развития. Мы все разные, умственно, физически. Вот по поводу народовластия. Народовластие – это когда каждый человек будет отдавать должную оценку своим умственным способностям, физическому развитию. И что он может дать этому обществу, а не требовать. Среднесоциальный уровень, достойный среднесоциальный уровень должен быть доступен для всех, особенно для незащищенных слоев населения.
Старики, дети, инвалиды, беременные женщины. Это само собой разумеющееся. А хочешь больше, трудись больше. Трудись на благо того самого общества. Вот и все. Вот оно все народовластие. Естественно, честная выборность. Опять же говорю, когда каждый человек, это опять же на первых порах не будет безучастным в судьбе своего села, деревни, города. А в общем это выливается не безучастное отношение к судьбе своей родины, своей страны. Элиза Яковенко. Андрей, здравствуйте. Не знаю, что делать 19 сентября. Нет оппозиции сейчас. И в то же время не пойти на выборы, значит отдать свой голос ядру, пойти за кого голосовать. Как победить этих паразитов? Сидя дома, точно ничего не изменишь. Душа болит за свою родину, за народ, который превратился в терпил. Сил в вашем нелегком пути. Благодарю. По поводу выборов я уже сказал, это право решать каждого. Я свое мнение о этих политических партиях уже высказал. Я уже говорил, кто мне передал угрозы. Ну, это левая же партия народная. Так что у меня, я повторяю, даже я здесь, я говорю, у меня был доступ к каналу, было 7 человек. По моей просьбе писали некоторые комментарии, либо вообще без моего ведома. Ну, сейчас доступ ограничен. И доступ к каналу имею только я. Вы вправе решать сами, что делать 19 сентября. Я говорю, я бы отдал голос, вот, не приемлю бы. Скорее всего, я бы, как делал до этого, я бы пришел, просто проверил в списках, что за меня кто-то где-то не проголосовал уже, мой голос не ушел кому-то. Вот и все. И намеренно убрали эту графу против всех. Намеренно. То есть, ну, думающие люди, вы думайте наконец, почему это сделано. То есть за кого бы вы ни голосовали, вы голосуете за политику Кремля. Вот и все. Непосредственно сейчас, что вот эти выборы в Госдуму. Одним нужно продвинуть других. Но это нужный процесс, как бы я к этому не относился. Это нужный процесс. Изменения в нашем государстве начнутся тогда, когда у нас заработает институт выборов. А вот тех, кого сейчас получат так или иначе они свои места, нужно будет с них спрашивать в дальнейшем. Не эти популистические там мы вам дадим. Нет. А той самой честности, почему попираются конституционные права. Конституционные права сейчас попираются по закону. Понимаете? Мы примем закон такой-то. Ребята, не надо никакие законы принимать. Их пора просто отменять. Их уже такое количество принято. Их нужно просто отменять. Они уже напринимали себе такое количество законов, благодаря которым и существуют их капиталы. Мне вот все интересно, вот эти капиталисты, сейчас левые, настолько это все смешно. Мне только остается, что я улыбаюсь, я смотрю на это. Отвечая даже на какие-то комментарии, я абсолютно не испытываю эмоций. Я не вижу здесь необходимости тратить энергию на случайных, так скажем, залетных. Заблудшие, они есть заблудшие. Так что давать какую-то энергию положительную или отрицательную. Чаще отрицательную, видимо, ждут. Мне это не нужно. Я очень берегу свою энергию. Очень.
Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале «Шаг» в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Меня несколько утомляет людей как бы в теме, так скажем, всех знаек и пытающихся что-либо оспаривать. Я уже неоднократно говорил, за 2 года уже все сказано шаманом, мной, Виктором Алексеевичем Егоровым. Ролики о прошлогоднем походе основной своей массы находятся на канале Виктора Егоров. Смотрите, слушайте, там все есть. И уже о нынешней ситуации в стране и о будущем. Первый вопрос. Триша, Аиша, вопросов нет. Есть огромное уважение, поддержка из Беларуси. Вы делаете все правильно, не только для вашего рода, не только для России. Огромное уважение белорусам, братский народ. Изможденный тоже, без права своего, так скажем, выбора, клановостью. Все как везде. Где-то это более-менее имеет человеческий, как кажется, гражданам облик. Где-то бесчеловечный, как у нас в России. За другие страны, уже, так скажем, независимые, я говорить не буду. Я говорю только о том, что знаю. За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам, не славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас. Наливай и пей. Андрей, здравия. Я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами. Чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем и добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам. Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную помощь. Светлана Левина. Как оберечься от вышек? Их только больше становится. Понимаете, Светлана, что любая проблема, созданная этой системой, абсолютно любая, любой кризис, вышки, экология, все зависит непосредственно от теми, кто управляет государством, в конечном счете миром. Это одна проблема вытекает из другой. Проблемы питания, чем нас кормят, проблемы тех самых вышек. Конкретно я не вижу большой угрозы от вышек. Любой мало-мало понимающий в том, как можно с помощью этих вышек что-то сделать с человечеством. Эти вышки должны стоять не менее 300 метров друг от друга и потребуют колоссальной энергии, чтобы их там включить и как-то чего-то воздействовать, если вы об этом. Это очередное уловки
опять же, система отвлечения внимания на какую-то проблему не столь важной, которая является сейчас. Анатолий Бондаренко. Должно ли сегодня добро быть с кулаками? Почему именно сегодня, мне не совсем понятно. Добро всегда должно быть с кулаками. Смотря что вы под этим подразумеваете. Шаман сказал: не нападай. У сварога всегда меч при себе и опущен острием вниз. То есть у кого-то, если даже возникнет желание какое-либо, то есть меч есть, но он опущен к земле только для обороны. Не нападай. Не будет обороны, не будет убийства вольного или невольного. Ольга Попова. Андрей, добрый день. Какие ваши планы после похода? Как вы понимаете народовластие действия? Сейчас идет подмена понятий во всем. В то же самом народовластие. Одна из партий уже прямо поставила знак равно между своей партией и народовластием. Народовластие – это сознание. Живите по совести, как сказал Алексей Федоров из Дмитриевки. Жить по совести. Даже жить по совести в данной ситуации не подходит. Подмена даже совести происходит. Подмена во всем. В этом и есть трудность борьбы с системой. Не борьбы, я борьбой никогда не занимался в каком-то плане. Я противостою. И смотрю, уже многие раскрученные блогеры просто не то, что там копируют, но поприсваивали себе то, что я когда-либо говорил, не делая отсылок. Это не какая-то недооцененность или обида. Это, я говорю то, о чем я говорю простыми словами. Так что народовластие в действии – это когда каждый человек не будет пассивен. Это, естественно, это нужно будет только на первых порах при становлении нового государства, коль уж оно вам так необходимо. Невозможно изменить разово там, за 1 год или за десятилетие. Зависимость от экономики, политики, геополитики. То, что насаждалось тысячелетиями, вы не измените разово. Я об этом уже говорил. Резкий переход приведет только к большим жертвам. Выброс энергии приведет к выбросу сопутствующих энергий, к которым человечество просто не готово, не сможет с ними справиться. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях, в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Лида Гончарова. Андрей, будь здрав, надеюсь, с тобой все хорошо. Со мной все хорошо, с нами все плохо. Оксана. Здравия, Андрей, какая помощь вам необходима? По поводу материальной помощи, на моем канале Объединение равных, в закрепленном комментарии закреплена карта. Лукьянов А, это я. Доступ к каналу вообще имело 7 человек, сейчас я этот доступ ограничил.
возникают мысли просто об удалении канала. Не из-за каких-то там преследований или еще чего-либо. Ну, я не вижу как таковой его важной такой необходимости существования. У нас много сейчас на просторах интернета разных гуру, учителей, пророков. Ну, как они, видимо, себя считают. Но не без вашей помощи, опять же. Медные трубы, какая-то поддержка. Народ доведен до такого состояния, что уже готовы верить во что угодно. Ну, это глупо. У одних просто вот глава государства, да, Российской Федерации, это вот камень преткновения всех бед. Беда в нас. Я говорю, что если завтра придет, как бы то ни было, другой человек, и что? Он придет уже образованный, наученный этим обществом, этим социумом. А Россия, она как лакмус была на протяжении многих тысячелетий всего плохого и хорошего. Ну, плохое, как известно, проще привить, проще заставить, поэтому жить. Сейчас, когда люди мне говорят, я честно живу, мы нечестно живем, все нечестно живем. Мы играем честно по правилам нечестной игры. Вот и все. Мы честно работаем в каких-нибудь сетевых магазинах, не крадем же, честно продаем низкокачественные продукты таким же гражданам. Честно оказываем низкопробные услуги. Ну, не думаю, что это стоит. Система развития там, кто умеет думать, не глубоко копать, а тому все понятно. Андрей, доброго времени суток. Вот ты пришел в Москву, что дальше? Пришел не я, придем мы. И все. И все. Я уже говорил, что у Александра, да, миссия была по поводу изгнания демона из Путина. Для меня это всего лишь этап, и не только для меня. Главная цель – это оздоровление нашего сознания, понимание всего происходящего. И до того самого здорового общества, о котором Александр говорил уже, Сашка наш, ну, если быстро идти, то за 100 лет дойдем. А вот это вот, то есть, то к чему по большому счету стремится больше масса, да, населения, то есть, ну, сытость какая-то, обеспеченность, защищенность, этого достичь можно в течение буквально 50 лет. 50-5-10. Не все так просто. Все, опять же говорю, зависит от того, кого вы прочите в главы государства. Сейчас вообще, ну, для меня это цирк. Христиане, коммунисты, ну, это такой абсурд, что я отрицательно отношусь к коммунистам, нынешним коммунистам. Последние коммунисты, ну, были расстреляны, наверное, в годах в 30-х. Тоже пропитанной там идеологией, одурманенной идеологией какой-то. Ну, потом они стали тоже лишними. Ну, а потом все, что произошло, оно произошло не разово. Я говорю, опять же, вы изучайте вопросы, и вы найдете там ответы. А социальную защищенность, еще какие-то блага, да, так скажем, государства, которые государство обязано предоставить каждому гражданину. Но это можно при любом политическом строе устроить. Для меня кажется, что это просто, когда люди, действительно любящие свою родину, придут к власти, они решат эти проблемы. Правда, с нами какие могут быть вопросы? Люди борются за вольный воздух, за нашу свободу. Еще раз повторяю, я ни с кем не борюсь.
Борьба это возня нанайских мальчиков в конечном итоге. Себя победить можно, призывать к борьбе других это бессмысленно, я так считаю. Я противостою. Противостою во всех направлениях. Я с детства такой, мне это неудобно очень, крайне неудобно. Рая Пилецкая. Андрей, добрый день. Есть ли у вас информация по Виктору? Ну, это устаревшая информация. Виктор Алексеевич досиживает уже практически свой срок за организацию. У меня один вопрос. Как повторно мы могли осудить по одной и той же статье? Сейчас я смотрю, публичные мероприятия проводятся. Опять тем же, кому можно. Но это опять же наши левые партии. Ну, естественно, партия власти. Лидер мира 19 сентября. Идем на выборы, только вместе мы сможем победить. Ну, это выбор каждого, за кого идти, куда идти. Я, скорее всего, не смогу. У меня до сих пор временное удостоверение. Да и, ну, смысл, если бы даже я и пошел, я бы пошел вон за парикмахера проголосовал. Там, кто не в курсе, Сергей Зверев у нас там борется за экологию, вернулся в Бурятию, ну и решил там Байкал, видимо, причесать да постричь. Его там без него есть там кому стричь. Ну, я несерьезно к этому, конечно, всем отношусь. И опять же, я говорю, экология, прочие какие-то проблемы, это все стоит во главе государства. Как государство будет решать эти проблемы, когда оно начнет их решать, тогда они будут решены. А то, что там какая-то партия зеленых где-то чего-то там, ну, это, не знаю, отмывание денег, все как всегда. Как главный у нас Greenpeace, ну, та же самая мафия. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Бобрицкий Анатолий. Андрей, здравия тебе. Есть вопрос, как ты относишься к шаману Александру? Не совсем понятен вопрос. То есть какой вы ответ хотите услышать, положительно, отрицательно? Если бы относился к нему отрицательно, я бы не пришел к нему на трассу в июле месяце 2019 года, в июне, в конце июня. Я его всячески поддерживаю. То, что внутри наших там отношений, о правоте, неправоте каких-то его действий, ну, я это оставлю для себя и конкретно лично для него. Не все можно выносить, мне кажется, на всеуслышание и на все осуждения, тем более в таком месте, как YouTube или еще где-то. У меня такое мнение.
положительно я отношусь к Сашке. Это человек бессеребренник. Когда вот возникли там вопросы по поводу обеления там Борона там или еще чего-то, ну, те, кто ближе, там в уши напели. И это не ко мне вопросы, мне это вообще не интересно, вся эта денежная, то, что там происходило, и опять же, насаждение под идеи, опять же, там, политически подкованных у нас там граждан, куда они потом все подевались, ну, это вопросы все к ним. Какую помощь они им пытались там оказать или оказывали, ну, помощи никакой не было. То есть, если кто-то где-то чего-то упоминает, да, опять те же блогеры раскрученные, просто я видел, какое количество каналов появилось и, так скажем, раскрутилось за счет одного только слова «шаман» в период с 19 по 20 год. Ну, это просто вопросы к владельцам всякого рода каналам, к их совести, чести, вообще чистоплотности. По сути, там просто сплетни какие-то перетирают. Ну, то, что вы хотите, вам дают. То, что вы хотите, вам всегда дадут. Скандалы, интриги, расследования. Ну, сейчас вот одно время прям гремело это все с этим Моргенштерном. Да меня он не интересует, вот Моргенштерн мне не интересен. Меня интересуют те, кто, ну, это одобряет. А одобрение может происходить вольно, невольно. То есть кто это смотрит, но плюется, но тем не менее ты смотришь, ты делаешь ему просмотры, ты слушаешь, то есть даешь раскрутку. Ну, вы думаете о том, что вы делаете. Когда начнете отдавать отчет себе в каждом своем поступку, действию, да, это трудно. Это трудно, несложно. Я не всегда приемлю корень ложь. А в слове сложно там корень ложь. Думайте. Нина Индиго, все действия твои верны, благодарю, ни о чем не жалею, вместе мы сила. Ну, я лучше буду жалеть о том, что я сделал, чем о том, чего я не сделал. Победа народовластия за нами. Я опять же говорю, я довольно-таки давно стал углубляться в смысл слов. В слове победа есть корень беда. Здесь уже думайте сами по мере своего, так скажем, развития. Мы все разные, умственно, физически. Вот по поводу народовластия. Народовластие – это когда каждый человек будет отдавать должную оценку своим умственным способностям, физическому развитию. И что он может дать этому обществу, а не требовать. Среднесоциальный уровень, достойный среднесоциальный уровень должен быть доступен для всех, особенно для незащищенных слоев населения. Старики, дети, инвалиды, беременные женщины. Это само собой разумеющееся. А хочешь больше, трудись больше. Трудись на благо того самого общества. Вот и все. Вот оно все народовластие. Естественно, честная выборность. Опять же говорю, когда каждый человек, это опять же на первых порах не будет безучастным в судьбе своего села, деревни, города. А в общем это выливается не безучастное отношение к судьбе своей родины, своей страны. Элиза Яковенко, Андрей, здравствуйте. Не знаю, что делать 19 сентября. Нет оппозиции сейчас. И в то же время не пойти на выборы, значит отдать свой голос ядру, пойти за кого голосовать. Как победить этих паразитов? Сидя дома, точно ничего не изменишь. Душа болит за свою родину, за народ, который превратился в терпил. Сил вам в вашем нелегком пути. Благодарю. И по поводу выборов я уже сказал, это право решать каждого. Я свое мнение в этих политических партиях уже высказал. Я уже говорил, кто мне передал угрозы. Ну, это левая же партия народная. Так что у меня
У меня, я повторяю, даже я здесь, я говорю, у меня был доступ к каналу, было 7 человек, по моей просьбе писали некоторые комментарии, либо вообще без моего ведома. Сейчас доступ ограничен, и доступ к каналу имею только я. Вы вправе решать сами, что делать 19 сентября. Я говорю, я бы отдал голос, вот, не приемлю бы. Скорее всего, я бы, как делал до этого, я бы пришел, просто проверил в списках, что за меня кто-то где-то не проголосовал уже, мой голос не ушел кому-то. Вот и все. И намеренно убрали эту графу против всех. Намеренно. То есть, ну, думающие люди, вы, ну, думайте наконец, почему это сделано. То есть, за кого бы вы ни голосовали, вы голосуете за политику Кремля. Вот и все. Непосредственно сейчас, ну что, вот эти выборы в Госдуму. Ну, одним нужно подвинуть других. Но это нужный процесс, как бы я к этому не относился, это нужный процесс. Изменения в нашем государстве начнутся тогда, когда нас заработает институт выборов. А вот тех, кого сейчас, ну, получат так или иначе они свои места, нужно будет с них спрашивать в дальнейшем. Не эти популистические там мы вам дадим. Нет. О той самой честности, почему попираются конституционные права. Конституционные права сейчас попираются по закону. Понимаете? Мы примем закон такой-то. Ребята, не надо никакие законы принимать. Их пора просто отменять. Их уже такое количество принято. Их нужно просто отменять. Они уже напринимали себе такое количество законов, благодаря которым и существуют их капиталы. Мне вот все интересно, да, вот эти капиталисты, да, сейчас левые, ну, настолько это все смешно. Мне только остается, что, ну, я улыбаюсь, я смотрю на это. Отвечая даже на, говорю, на какие-то комментарии, я абсолютно не испытываю эмоций. Я не вижу здесь необходимости тратить энергию на случайных, так скажем, залетных. Ну, заблудшие, они есть заблудшие. Так что давать какую-то энергию положительную или отрицательную. Ну, чаще отрицательную, видимо, ждут. Мне это не нужно. Я очень берегу свою энергию. Очень. Всем здравия. Добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Меня несколько утомляет людей, как бы в теме, так скажем, всех знаек и пытающихся что-либо оспаривать. Я уже неоднократно говорил, за 2 года уже все сказано шаманом, мной, Виктором Алексеевичем Егоровым. Ролики о прошлогоднем походе
основной своей массы находятся на канале Виктора Егоров. Смотрите, слушайте, там все есть. И уже о нынешней ситуации в стране и о будущем. Ну, первый вопрос. Триша, Аиша, вопросов нет. Есть огромное уважение, поддержка из Беларуси. Вы делаете все правильно, не только для вашего рода, не только для России. Огромное уважение белорусам, братский народ. Изможденный тоже, без права своего, так скажем, выбора, клановостью. Все как везде. Где-то это более-менее имеет человеческий, как кажется, гражданам облик. Где-то бесчеловечный, как у нас в России. За другие страны, уже, так скажем, независимые, я говорить не буду. Я говорю только о том, что знаю. За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам, не славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас. Наливай и пей. Андрей, здравия. Я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами. Чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем и добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам. Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную помощь. Светлана Левина, как оберечься от вышек, их только больше становится. Понимаете, Светлана, что любая проблема, созданная этой системой, абсолютно любая, любой кризис, вышки, экология, все зависит непосредственно от теми, кто управляет государством, в конечном счете миром. Это одна проблема вытекает из другой. Проблемы питания, чем нас кормят, проблемы тех самых вышек. Конкретно я не вижу большой угрозы от вышек. Любой мало-мало понимающий в том, как можно с помощью этих вышек что-то сделать с человечеством. Эти вышки должны стоять не менее 300 метров друг от друга и потребуют колоссальной энергии, чтобы их там включить и как-то чего-то воздействовать, если вы об этом. Это очередное уловки, опять же, система отвлечения внимания на какую-то проблему не столь важной, которая является сейчас. Анатолий Бондаренко. Должно ли сегодня добро быть с кулаками? Почему именно сегодня, мне не совсем понятно. Добро всегда должно быть с кулаками. Смотря что вы под этим подразумеваете. Шаман сказал: не нападай. У сварога всегда меч при себе и опущен острием вниз. То есть у кого-то, если даже возникнет желание какое-либо, то есть меч есть, но он опущен к земле только для обороны. Не нападай. Не будет обороны, не будет убийства вольного или невольного. Ольга Попова. Андрей, добрый день. Какие ваши планы после похода? Как вы понимаете народовластие действия? Сейчас идет подмена понятий во всем. В то же самое народовластие. Одна из партий уже прямо поставила знак равно между своей партией и народовластием. Народовластие – это сознание. Живите по совести, как сказал
Алексей Федоров из Дмитриевки. Жить по совести. Даже жить по совести в данной ситуации не подходит. Подмена даже совести происходит. Подмена во всем. В этом и есть трудность борьбы с системой. Не борьбы, я борьбой никогда не занимался в каком-то плане. Я противостою. И смотрю, уже многие раскрученные блогеры просто не то, что там копируют, но поприсваивали себе то, что я когда-либо говорил, не делая отсылок. Это не какая-то недооцененность или обида. Это, я говорю то, о чем я говорю простыми словами. Так что народовластие в действии — это когда каждый человек не будет пассивен. Это, естественно, это нужно будет только на первых порах при становлении нового государства, коль уж оно вам так необходимо. Невозможно изменить разово там, за 1 год или за десятилетие. Зависимость от экономики, политики, геополитики. То, что насаждалось тысячелетиями, вы не измените разово. Я об этом уже говорил. Резкий переход приведет только к большим жертвам. Выброс энергии приведет к выбросу сопутствующих энергий, к которым человечество просто не готово, не сможет с ними справиться. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале «Шаг» в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Лида Гончарова: Андрей, будь здрав, надеюсь, с тобой все хорошо. Со мной все хорошо, с нами все плохо. Оксана: здравия, Андрей, какая помощь вам необходима? По поводу материальной помощи, на моем канале «Объединение равных» в закрепленном комментарии закреплена карта Лукьянов А, это я. Доступ к каналу вообще имело 7 человек, сейчас я этот доступ ограничил. Возникают мысли просто об удалении канала. Не из-за каких-то там преследований или еще чего-либо. Я не вижу таковой его важной такой необходимости существования. У нас много сейчас на просторах интернета разных гуру, учителей, пророков. Как они, видимо, себя считают. Но не без вашей помощи, опять же. Медные трубы, какая-то поддержка. Народ доведен до такого состояния, что уже готовы верить во что угодно. Это глупо. У одних просто глава государства, Российской Федерации, это камень преткновения всех бед. Беда в нас. Я говорю, что если завтра придет, как бы то ни было, другой человек, и что? Он придет уже образованный, наученный этим обществом, этим социумом. А Россия, она как лакмус была на протяжении многих тысячелетий всего плохого и хорошего. Плохое, как известно,
проще привить, проще заставить поэтому жить. Сейчас, когда люди мне говорят, я честно живу, мы нечестно живем, все нечестно живем. Мы играем честно по правилам нечестной игры. Вот и все. Мы честно работаем в каких-нибудь сетевых магазинах, не крадем же, честно продаем низкокачественные продукты таким же гражданам. Честно оказываем низкопробные услуги. Ну, не думаю, что это стоит. Система развития там, кто умеет думать, не глубоко копать, а тому все понятно. Андрей, у Александра, да, миссия была по поводу изгнания демона из Путина. Для меня это всего лишь этап, и не только для меня. Главная цель – это оздоровление нашего сознания, понимание всего происходящего. И до того самого здорового общества, о котором Александр говорил уже, Сашка наш, ну, если быстро идти, то за 100 лет дойдем. А вот это вот, то есть, то к чему по большому счету стремится больше масса, да, населения, то есть, ну, сытость какая-то, обеспеченность, защищенность, этого достичь можно в течение буквально 50 лет. 50-5-10. Не все так просто. Все, опять же говорю, зависит от того, кого вы прочите в главы государства. Сейчас вообще, ну, для меня это цирк. Христиане, коммунисты, ну, это такой абсурд, что я отрицательно отношусь к коммунистам, нынешним коммунистам. Последние коммунисты, ну, были расстреляны, наверное, в годах в 30-х. Тоже пропитанные там идеологией, одурманенной идеологией какой-то. Ну, потом они стали тоже лишними. Ну а потом все, что произошло, оно произошло не разово. Я говорю, опять же, вы изучайте вопросы, и вы найдете там ответы. А социальную защищенность, еще какие-то блага, да, так скажем, государства, которые государство обязано предоставить каждому гражданину. Но это можно при любом политическом строе устроить. Для меня кажется, что это просто, когда люди, действительно любящие свою родину, придут к власти, они решат эти проблемы. Правда, с нами какие могут быть вопросы, люди борются за вольный воздух, за нашу свободу. Еще раз повторяю, я ни с кем не борюсь. Борьба – это возня нанайских мальчиков в конечном итоге. Себя победить можно, призывать к борьбе других – это бессмысленно. Я так считаю. Я противостою. Противостою во всех направлениях. Я с детства такой, мне это неудобно очень, крайне неудобно. Рая Пилецкая, Андрей, добрый день. Есть ли у вас информация по Виктору? Ну, это устаревшая информация. Виктор Алексеевич досиживает уже практически свой срок за организацию. Ни один вопрос, как повторно мы могли осудить по одной и той же статье. Сейчас я смотрю, публичные мероприятия проводятся, опять тем же, кому можно, но это опять же наши левые партии. Ну, естественно, партия власти. Лидер мира 19 сентября, идем на выборы, только вместе мы сможем победить. Ну, это выбор каждого, за кого идти, куда идти. Я, скорее всего, не смогу. У меня до сих пор временное удостоверение. Да и, ну, смысл, если бы даже я и пошел, я бы пошел вон за парикмахера проголосовал.
Там, кто не в курсе, Сергей Зверев у нас там борется за экологию, вернулся в Бурятию, ну и решил там Байкал, видимо, причесать да постричь. Его там без него есть там кому стричь. Ну, я несерьезно к этому, конечно, всем отношусь. И опять же, я говорю, экология, прочие какие-то проблемы, это все стоит во главе государства. Как государство будет решать эти проблемы, когда оно начнет их решать, тогда они будут решены. А то, что там какая-то партия зеленых где-то чего-то там, ну, это, не знаю, отмывание денег, все как всегда. Как главный у нас Гринпис. Ну, та же самая мафия. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Бобрицкий Анатолий, Андрей, здравия тебе. Есть вопрос, как ты относишься к шаману Александру? Не совсем понятен вопрос. То есть какой вы ответ хотите услышать, положительно, отрицательно? Если бы относился к нему отрицательно, я бы не пришел к нему на трассу в июле месяце 2019 года, в июне, в конце июня. Я его всячески поддерживаю. То, что внутри наших там отношений, о правоте, неправоте каких-то его действий, ну, я это оставлю для себя и конкретно лично для него. Не все можно выносить, мне кажется, на все услышания и на все осуждения, тем более в таком месте, как YouTube или еще где-то. У меня такое мнение. Положительно я отношусь к Сашке. Это человек бессеребренник. Когда вот возникли там вопросы по поводу обеления там Бором там или еще чего-то, те, кто ближе, там в уши напели. И это не ко мне вопросы, мне это вообще не интересно, вся эта денежная, то, что там происходило, и опять же, насаждение под идеи, опять же, там, политически подкованных у нас там граждан, куда они потом все подевались, ну, это вопросы все к ним. Какую помощь они им пытались там оказать или оказывали, ну, помощи никакой не было. То есть, если кто-то где-то чего-то упоминает, да, опять те же блогеры раскрученные, просто я видел, какое количество каналов появилось и, так скажем, раскрутилось за счет одного только слова шаман в период с 19 по 20 год. Ну, это просто вопросы к владельцам всякого рода каналам, к их совести, чести, вообще чистоплотности. По сути, там просто сплетни какие-то перетирают. Ну, то, что вы хотите, вам дают. То, что вы хотите, вам всегда дадут. Скандалы, интриги, расследования. Ну,
Сейчас вот одно время прям гремело это все с этим Моргенштерном. Да меня он не интересует, вот Моргенштерн он мне не интересен. Меня интересуют те, кто, ну, это одобряет. А одобрение может происходить вольно, невольно. То есть кто это смотрит, но плюется, но тем не менее ты смотришь, ты делаешь ему просмотры, ты слушаешь, то есть даешь раскрутку. Ну, вы думаете о том, что вы делаете. Когда начнете отдавать отчет себе в каждом своем поступку, действию, да, это трудно. Это трудно, несложно. Я не всегда приемлю корень ложь. А в слове сложно там корень ложь. Думайте. Нина Индиго, все действия твои верны, благодарю, ни о чем не жалею, вместе мы сила. Ну, я лучше буду жалеть о том, что я сделал, чем о том, чего я не сделал. Победа народовластия за нами. Я опять же говорю, я довольно-таки давно стал углубляться в смысл слов. В слове победа есть корень беда. Здесь уже думайте сами по мере своего, так скажем, развития. Мы все разные, умственно, физически. Вот по поводу народовластия. Народовластие – это когда каждый человек будет отдавать должную оценку своим умственным способностям, физическому развитию. И что он может дать этому обществу, а не требовать. Среднесоциальный уровень, достойный среднесоциальный уровень должен быть доступен для всех, особенно для незащищенных слоев населения. Старики, дети, инвалиды, беременные женщины. Это само собой разумеющееся. А хочешь больше, трудись больше. Трудись на благо того самого общества. Вот и все. Вот оно все народовластие. Естественно, честная выборность. Опять же говорю, когда каждый человек, это опять же на первых порах не будет безучастным в судьбе своего села, деревни, города. А в общем это выливается не безучастное отношение к судьбе своей родины, своей страны. Элиза Яковенко, Андрей, здравствуйте. Не знаю, что делать 19 сентября. Нет оппозиции сейчас. И в то же время не пойти на выборы, значит отдать свой голос ядру, пойти за кого голосовать. Как победить этих паразитов? Сидя дома, точно ничего не изменишь. Душа болит за свою родину, за народ, который превратился в терпил. Силам в вашем нелегком пути благодарю. И по поводу выборов я уже сказал, это право решать каждого. Я свое мнение о этих политических партиях уже высказал. Я уже говорил, кто мне передал угрозы. Ну, это левая же партия народная. Так что я повторяю, даже я здесь, я говорю, у меня был доступ к каналу, был у 7 человек. По моей просьбе писали некоторые комментарии, либо вообще без моего ведома. Сейчас доступ ограничен. И доступ к каналу имею только я. Вы вправе решать сами, что делать 19 сентября. Я говорю, я бы отдал голос, вот, не приемлю бы. Скорее всего, я бы, как делал до этого, я бы пришел, просто проверил в списках, что за меня кто-то где-то не проголосовал уже, и мой голос не ушел кому-то. Вот и все. И намеренно убрали эту графу против всех. Намеренно. То есть, ну, думающие люди, вы думайте наконец, почему это сделано. То есть за кого бы вы ни голосовали, вы голосуете за политику Кремля. Вот и все. Непосредственно сейчас, что вот эти выборы в Госдуму. Одним нужно продвинуть других. Но это нужный процесс, как бы я к этому не относился. Это нужный процесс. Изменения в нашем государстве начнутся тогда, когда заработает институт выборов. А вот тех, кого сейчас получат так или иначе они свои места, нужно будет с них спрашивать,
в дальнейшем. Не эти популистические там мы вам дадим. Нет. О той самой честности, почему попираются конституционные права. Конституционные права сейчас попираются по закону. Понимаете? Мы примем закон такой-то. Ребята, не надо никакие законы принимать. Их пора просто отменять. Их уже такое количество принято. Их нужно просто отменять. Они уже напринимали себе такое количество законов, благодаря которым и существуют их капиталы. Мне вот все интересно, да, вот эти капиталисты, да, сейчас левые, ну, настолько это все смешно. Мне только остается, что я улыбаюсь, я смотрю на это. Отвечая даже говорю, на какие-то комментарии, я абсолютно не испытываю эмоций. Я не вижу здесь необходимости тратить энергию на случайных, так скажем, залетных. Ну, заблудшие, они есть заблудшие. Так что давать какую-то энергию, положительную или отрицательную. Ну, чаще отрицательную, видимо, ждут. Мне это не нужно, я очень берегу свою энергию, очень. Всем здравия, добрым, недобрым, хорошим, плохим, осознанным, неосознанным. Всем людям планеты Земля, так или иначе заблуждающимся в своих утверждениях в огромном большинстве. На канале Шаг в сообществе было размещено сообщение, там можно было задать вопросы. Вот наконец-то я нашел время, чтобы на них ответить. Попробую коротко, но отвечу всем, абсолютно всем. Меня несколько утомляет людей как бы в теме, так скажем, всех знаек и пытающихся что-либо оспаривать. Я уже неоднократно говорил, за 2 года уже все сказано шаманом, мной, Виктором Алексеевичем Егоровым. Ролики о прошлогоднем походе основной своей массы находятся на канале Виктора Егоров. Смотрите, слушайте, там все есть. И уже о нынешней ситуации в стране и о будущем. Первый вопрос. Триша, Аиша, вопросов нет. Есть огромное уважение, поддержка из Беларуси. Вы делаете все правильно, не только для вашего рода, не только для России. Огромное уважение белорусам, братский народ. Изможденный тоже, без права своего, так скажем, выбора, клановостью. Все как везде. Где-то это более-менее имеет человеческий, как кажется, гражданам облик. Где-то бесчеловечный, как у нас в России. За другие страны, уже, так скажем, независимые, я говорить не буду. Я говорю только о том, что знаю. За границей я давно нигде не был. Уважение всем братьям славянам, не славянам, всем людям планеты Земля, понимающим, что происходит сейчас у нас.
Наливай и пей. Андрей, здравия. Я Татьяна Супрун с Украины. Всем сердцем с вами. Чем можно помочь шаману, кроме того, что мы мысленно с ним и ему помогаем энергетически. Мира вам всем. Добра. Я Русич. Ну, не я Русич, а я Руса. Так называли женщин на Руси. Ну, а женщин русов называли русалками. Здравия вам. Благодарю за поддержку. Моральная поддержка имеет колоссальную